Здравствуйте. War das richtig? Ja. Ja, gut. Zunächst mal vielen herzlichen Dank für die Einladung. Es ist mir ein großes Vergnügen und eine große Ehre, heute wieder hier sein zu dürfen. Прежде всего, большое спасибо, что пригласили. Я очень рада быть здесь. Это для меня большая честь. Das Thema haben Sie eben schon wunderbar genannt, oder die Themen haben Sie genannt. Ich habe auch etwas vorbereitet. Тему вы уже услышали, точнее темы, их будет несколько, все правильно, все блестяще описано. Я даже слайды некоторые подготовила. Aber viel wichtiger ist natürlich schon das, was ich Ihnen erzähle, aber dass Sie, so wie irgendwelche Fragen auftauchen, dass Sie die selbstverständlich stellen. Я надеюсь, что смогу пояснить гораздо больше, чем будет написано на экране. Еще один важный момент. Если у вас появляются вопросы, пожалуйста, обязательно их задавайте. Ради этого, в общем-то, все и задумано. Ja, dann stelle ich Ihnen jetzt mal den deutschen Buchmarkt ein wenig vor. Ну, давайте начнем с немецкого книжного рынка. Я хочу рассказать вам о его текущем состоянии. Sie sehen, dass da eine Linie langsam, aber sicher nach unten zeigt. Вы видите, линия эта медленно, но верно снижается. Das ist die Entwicklung des deutschen Buchmarktes seit 2011 hier in dieser Tabelle. Это данные о книжном рынке Германии в динамике с 2011 года. Im Moment enttäuschend. Weniger enttäuschend würde es aussehen, wenn man die Jahre davor noch mit betrachten würde. Если посмотреть на этот период, то в общем ситуация разочаровывает. Чуть меньше будет наше разочарование, если мы посмотрим на период до 2011 года, лет 10 до него. Denn von Anfang der 2000er Jahre bis zu diesem Beginn 2011 gingen die Verkaufszahlen in eben genau diesem Umfang langsam, aber sicher nach oben. Потому что примерно с 2000 года и по 2011 год цифры продаж, наоборот, росли. Росли они в таком же темпе. Was ist da passiert? Vieles ist in dieser Zeit passiert. Почему так? Что случилось? Случилось много чего. Und das werden wir uns nun der Reihe nach anschauen. И давайте посмотрим на эти факторы по отдельности. So ganz deprimierend, wie diese Tabelle aussieht, ist die Situation nicht, weil Sie sehen, dass hier auch die Jahre 2019 und 2020 schon mal projektiv angelegt sind. На самом деле, я думаю, что ситуация в итоге окажется не такой печальной, как на этом графике. Посмотрите, в конце там есть два столбика за 19 и 20 годы. Мы попытались сделать прогноз. Tatsächlich aber begann das Jahr 2019 auch nicht zuletzt durch einige große Bestseller, auf die wir nachher zu sprechen kommen werden, ganz manierlich für den deutschen Markt. То есть эти данные пока еще не соответствуют фактическому положению дел. Но год 19, хоть и начался он, прям скажем, не очень хорошо, успел выправиться и дать нам повод для оптимизма. Я чуть позже расскажу, почему так вышло. Das große Problem, was wir im Moment in Deutschland haben, sind leider Gottes die Käufer. К сожалению, покупатели – это самая большая проблема для немецкого книжного рынка. Und das sehen Sie hier auf diesem Chart. Die Anzahl der Käufer ist relativ noch stärker gesunken als der Umsatz, der mit den verkauften Büchern erwirtschaftet wurde. В этом слайде очень хорошо видно, что количество покупателей снизилось еще сильнее, чем оборот, то есть то, что мы заработали на проданных книгах. Wie konnte das sein? Как так могло произойти? Die deutschen Verlage haben es nach langen, langen Jahren der Überlegung und des Zurückhaltens endlich geschafft, die Buchpreise etwas anzuheben. Дело в том, что немецким издательствам спустя годы мучительных размышлений и попыток наконец удалось чуть-чуть поднять цены на книги. Auf die Buchpreise werden wir dann noch zu sprechen kommen, aber das ist im Moment das Einzige, womit der deutsche Buchmarkt sich halbwegs auf dem Level hält, auf dem er sich befindet. Мы про цены тоже поговорим позднее, но в целом цены на книги – это, пожалуй, тот фактор, единственный фактор, который до сих пор позволяет немецкому книжному рынку более или менее держаться на плаву. Es sind dem deutschen Buchmarkt, und das ist das Tragische an der ganzen Sache, vor allen Dingen im Moment die jungen Leute abhanden gekommen. А еще, это, наверное, самое грустное и самое печальное, вот кого мы теряем. Мы теряем молодежь. Hier sehen Sie das, die Zurückhaltung der Buchkäufer erstreckt sich auf alle Altersgruppen. Вы видите, что в целом все возрастные группы чуть сдержаннее подходят сейчас к приобретению книг. Aber ganz besonders sind die Altersgruppen zwischen 20 und 49 Jahren. Но сильнее всего это коснулось людей в возрасте от 20 до 49 лет. Und das sind, das wissen Sie, die kaufkräftigsten Käufergruppen überhaupt. А вы знаете, что именно у этой группы самая сильная покупательская способность.
Das sind die Berufstätigen, da ist das nötige Geld vorhanden, um Bücher zu kaufen. Da sollte auch das nötige Interesse an Fort-, Weiterbildung und an Unterhaltung durch das Buch stattfinden. Эти люди работают, у них есть профессия, они зарабатывают деньги, деньги у них есть, и как раз именно эта группа сильнее всех других заинтересована в том, чтобы что-то новое читать, чему-то учиться, узнавать, повышать квалификацию или развлекаться. Und so, sagen wir mal, erträglich vielleicht auch so mancher Balken, der ins Minus geht, hier noch aussieht, die Zahlen sind wirklich erschreckend. И хотя некоторые столбики вниз еще не слишком сильно опустились, на самом деле цифры пугают. In Deutschland haben wir in etwa 82 Millionen Einwohner. В Германии живет примерно 82 миллиона человек. Man geht davon aus, dass 35-36 Millionen Buchkäufer sind. Мы исходим из того, что 35-36 миллионов из них – это потенциальные покупатели книг. Oder vielleicht sollte ich sagen, Buchkäufer waren Точнее, zu den Zeiten, als der blaue Balken noch ganz oben war. Точнее, они ими были, вот в те замечательные годы, когда у нас синие столбцы с предыдущих слайдов росли. Denn über diese letzten 6, 7, 8 Jahre sind in etwa 6 Millionen Buchkäufer verloren gegangen. Мы за последние 6, 7, 8 лет потеряли где-то 6 миллионов таких покупателей. Jetzt fragen Sie wahrscheinlich zu Recht, woher weiß die so etwas? Вы, наверное, думаете, откуда я знаю такие цифры? Es gibt Marktforschung in Deutschland. Es gibt ein Marktforschungsinstitut, das regelmäßig das Konsumverhalten aller Bundesbürger überprüft und hinterfragt. В Германии есть очень хорошо поставленное дело исследования рынка. Есть специальный институт, который исследует рынок и покупательское поведение. Они регулярно проводят такие исследования по разным отраслям. Da werden die Menschen also gefragt, wie ist ihr Freizeitverhalten, was machen sie gerne, was machen sie manchmal gerne, gar nicht gerne oder überhaupt nicht. Ну, то есть они действительно общаются с покупателями, с потребителями и, например, спрашивают их, ну, чем вы обычно занимаетесь в свободное время, что вы любите делать, что вы любите делать больше всего, что вам совсем не нравится. Und da werden so alle Freizeitbeschäftigungen abgefragt, die man sich überhaupt nur vorstellen kann. При этом они спрашивают абсолютно обо всех видах досуга, которые только можно себе представить. Seit Jahren, seit vielen, vielen Jahren ist eine Freizeitbeschäftigung ganz oben an, die Sie wahrscheinlich nicht verwundern wird. Ну и уже годами, уже много-много лет на самом первом месте один вид досуга, какой, наверное, вы уже сами догадались, не удивитесь, когда я сейчас скажу. Es ist das Fernsehen gucken. Это телевизор. Dann kommen die anderen Freizeitbeschäftigungen und als ich vor circa 12 Jahren angefangen habe, Vorträge dieser Art zu halten, war das Bücherlesen noch unter den Top 10 der Freizeitbeschäftigungen. Потом уже идут все остальные. Когда я лет 10-12 назад начинала выступать с такими докладами, чтение книг неизменно входило в первую десятку видов досуга, предпочитаемых видов досуга. Das wechselte sich immer ab mit dem Autofahren. Sie wissen, Deutschland ist ja auch das Land der Autofahrer. Mal bei Autofahren beliebter, mal Bücher lesen. Es gibt ein paar Jahre lang hoch und runter. Причем интересно, что этот вид досуга, читать книжки, все время конкурировал с другим видом досуга, ездить на автомобиле, кататься на машине. Ну, вы знаете, Германия, страна машин, важная отрасль экономики, немцы любят автомобили. И они все время друг с другом боролись вот за это место. То один высший вид, то другой. Aber diese Zeiten sind lang vorbei. Но эти времена давно закончились. Das Bücherlesen ist jetzt im Moment auf Platz 14, Platz 15 der beliebtesten Freizeitbeschäftigungen. Чтение скатилось на 14-15 место в списке любимых видов досуга немцев. Neu dazugekommen sind Dinge wie zu Hause mit Freunden kochen. А что добавилось, что попало в этот список, в десятку? Готовить еду с друзьями вместе дома. Überhaupt auch wieder sich selbst handwerklich zu betätigen, zu schreinern oder zu malen oder Kalligrafie zu machen. Делать что-то руками самостоятельно, столярничать, плотничать, заниматься каллиграфией, рисовать. Das sind ganz normale gesellschaftliche Veränderungen, die im Moment leider Gottes alle sehr zulasten des Buches gehen. В целом ничего плохого в этом нет, это совершенно нормальные человеческие проявления, но это, к сожалению, бьет по книжному рынку. Die aber auch andererseits wieder, und deswegen erzähle ich Ihnen davon, etwas für den Buchmarkt bedeuten können, die nämlich neue Buchgenres auch bedeuten können für den Markt, neue Themen, die bedacht werden müssen. Но с другой стороны, мы можем этим пользоваться, потому что эти данные говорят нам о том, какие книги могут людей заинтересовать, какие новые книжные жанры мы можем им предложить, чтобы немножко поймать эту ситуацию.
Und wenn man jetzt bei diesen Befragungen noch ein bisschen im Hinterkopf hat, also wenn man mich fragt, was ist deine liebste Freizeitbeschäftigung, dann würde ich zumindest dazu tendieren, mich ein bisschen klüger, intellektueller und so weiter darzustellen, als ich eigentlich bin. Ich würde nicht sagen, Schlafen ist meine Lieblingsbeschäftigung. Но еще надо понимать, что когда люди отвечают кому-то на этот вопрос, тем более кому-то незнакомому, люди склоняются к тому, чтобы выглядеть, пытаться выглядеть хорошо в глазах спрашивающего. Они назовут некую более интеллектуальную деятельность, чем то, что им на самом деле нравится. Вот если вы спросите меня, я никогда не признаюсь, что больше всего люблю спать, например. Я что-то более такое приличное назову. Wenn man das noch ins Kalkül zieht, dann sind in der Tat diese großen roten Blöcke, die nach unten ziehen, sehr besorgniserregend. Значит, если эту поправку внести в уме, то надо понимать, что вот эти вот большие красные направленные вниз столбцы, это еще более страшно, чем показалось вначале. Aber es gibt auch einen Hoffnungsschimmer, es gibt auch ein grünes in der Tat. Но есть еще, есть надежда, есть столбцы другого, зеленого цвета. Zwar werden in den jüngeren Altersgruppen gewaltig die Umsätze verloren, aber in den älteren Altersgruppen wird mehr gekauft. Мы очень быстро теряем оборот вот в этой возрастной группе, но посмотрите туда, в правую часть. Люди более старшего возраста, наоборот, стали покупать книги активнее. Und ich sage mal bewusst gekauft, wir beide haben ja eben draußen gestanden in diesen tausenden Millionen von Büchern hier in, allein in dieser Buchhandlung und haben uns schon gefragt, wer soll das alles lesen? Also als Verlag ist man schon mal froh, wenn die Bücher gekauft werden. Я осознанно говорю «покупать». Мы сейчас перед началом выступления стояли, общались среди этих бесконечных полок с книгами, эти стеллажи, которые от пола до потолка ими заполнены, и думали, вот кто все это, что там стоит, будет читать? Читать, покупать, два глагола. Но для издательства, конечно, важно, чтобы книжки покупали. Что с ним будет происходить потом, уже история другая. Und das ist die zweite Entwicklung, die wir im Moment in Deutschland beobachten. In Deutschland spricht man dann von den werbewirksamen Hauptzielgruppen. Da gehen die Leser verloren. Zum Glück bei den Kindern nimmt es ein bisschen zu und vor allen Dingen im Bereich der älteren Vielleser. В общем, вот так это распределяется по разным возрастным группам. Еще есть такое понятие, как возрастные группы, на которые воздействует реклама. Вот они у нас как раз теряются. Чуть-чуть есть рост совсем небольшой среди детей, детская, молодежная литература. Ну и, как я уже сказал, среди старшего поколения тоже продажи увеличиваются. Und das zeigen diese Befragungen auch. Leute, die gerne Bücher kaufen, die immer Bücher gekauft haben, tendieren jetzt eher dazu, noch mehr Bücher zu kaufen. Это данные опроса потребительского поведения. Тенденция такая, что люди, которые и до этого книги покупали, с удовольствием любили это дело, читали их, они сейчас читают или покупают еще больше. So schön jetzt dieser dicke grüne Balken am Ende bei 70 plus Jahren auch wieder ist, man darf halt eben eines nicht vergessen, wenn sich diese ganze Tabelle in Bewegung setzt, dann bewegt sie sich nach rechts und als nächstes kippt dieser riesenschöne grüne Balken. Наверное, вы обратили внимание на совсем большой зеленый столбец, совсем справа, это группа 70+, но надо понимать, когда вся эта таблица и все эти цифры приходят в движение, в какой-то момент наступает по понятным причинам пункт, после которого это все очень сильно обваливается. Und wahrscheinlich haben deswegen die Grafiker, die diese Tabelle gestaltet haben, auch mal rechts aufgehört. Denn auch das zeigen Befragungen im Alter ab 80 Jahren und mehr, werden so gut wie keine Bücher mehr gekauft. Da scheint man also das zu lesen, was man sein Leben über angesammelt hat und braucht nichts Neues mehr. Видимо, поэтому авторы этой диаграммы решили остановиться на 70+ и дальше не идти. Действительно, люди, которые перешагнули 80-летний рубеж, скорее всего, не будут уже покупать новых книг, а будут читать все то, что они успели напокупать за всю предыдущую жизнь. Die Menge der Bücher, die Überflutung durch Titel, die ständige vorhandene Überflutung durch Titel, zumindest ist ein großes Thema auf dem deutschen Buchmarkt, war noch nie anders und zeigt sich in dieser Tabelle, die Ihnen anzeigt, wie die Titelproduktion an Erstauflagen in den letzten Jahren langsam, aber sicher ein bisschen im Sinken befindlich ist. Книг много на рынке, он ими наводнен, в принципе, так было всегда. Каждый год выходит невероятное количество изданий, здесь вы видите цифры в динамике. Но и тут тоже заметно, что в последние несколько лет даже это количество, количество новых наименований, которые выходят на книжный рынок, потихонечку снижается. Это все новые наименования, первые тиражи. Das sind aber auch nur die Erstauflagen. Da sind jetzt nicht die Bücher erfasst,
die es schon immer gab, die vielleicht in Neuauflagen nochmal herauskommen, die in aktualisierten Neuausgaben nochmal verlegt werden. Es sind wirklich ganz reine Novitäten. Повторю еще раз, это действительно исключительно новинки. Здесь не учтены повторные тиражи, издания исправленные или дополненные, книгу, которую из бэк-листа достали, снова переиздали. Это только абсолютно новые вещи. Da sind jetzt natürlich auch noch Schulbücher drin, die viele von uns nun gar nicht mehr interessieren. Aber trotzdem, wenn man alles das herauszählt, es ist mehr eine hohe fünfstellige Zahl von Novitäten, die auf jeden lesefreundlichen Bundesbürger zukommen, theoretisch. Тут, правда, еще учтена учебная литература, учебники для школы вузов. Они многим здесь, может быть, совсем не интересны, тут, однако, представлены. Но даже если эту поправку внести, все равно каждый год на головы несчастных немецких читателей выплескиваются десятки тысяч новинок. Und jetzt sind wir hier alle in dem Raum vermutlich bibliophil und leseaffin. Aber wenn wir uns jetzt mal vorstellen, wie viel wir lesen, so das Jahr über gesehen, mal nur ganz für uns ehrlich, ohne das anderen mitzuteilen, es ist ein klitzekleiner Bruchteil dessen, was überhaupt möglich wäre zu lesen. Я понимаю, что здесь в зале собрались любители книг, библиофилы, те, кто читает с удовольствием, это понятно. Но сейчас прикиньте в голове, сколько вы книг прочитали за год. Признайтесь себе в этом честно, не надо делиться с соседями, да? И вы поймете, что эта цифра – это капля в море по сравнению с вот этим вот общим количеством. Und das bedeutet natürlich, das Kaufverhalten und das Leseverhalten ist immer nur ein Ausschnitt aus dem Gesamtangebot. Und das bedeutet wiederum, dass viele Bücher einfach gnadenlos auf dem Markt versagen werden, durchfallen werden. Иначе говоря, книжки, которые покупают, и книжки, которые читают, это всегда лишь очень небольшая часть рынка, часть всего того, что на него попадает. Другими словами, есть огромное количество книг, которые на рынок попадают, но успеха там не имеют. Die Frage ist vor allen Dingen ja immer, wie kommen die Bücher zu ihren Lesern? Еще один важный вопрос, как книга находит своего читателя? Und da habe ich Ihnen ein nächstes Bild mitgebracht, das zeigt, es zeigt nicht, wie sich die Lage verändert, aber das erzähle ich jetzt dazu. Das ist der deutsche Verkaufsbuchmarkt. Wo werden die Bücher verkauft? На этот вопрос мне поможет ответить вот такая вот диаграмма. Здесь нет динамики, про динамику, про то, как это все менялось, я сейчас расскажу. Но тут вы уже можете видеть основные пути попадания книги в руки читателя. In diesem roten Tortenstück befinden wir uns quasi. Мы с вами все находимся вот в этом красном куске пирога. Das ist der stationäre Buchhandel, das sind die Buchgeschäfte, die Buchläden. Это классическая книжная розница. Das sind immerhin noch schöne, fast die Hälfte aller Bücher werden über den Buchhandel verkauft, aber der Anteil, dieses rote Tortenstückchen, wird seit Jahren langsam, aber sicher immer kleiner. Красивый кусок красного цвета, большой, почти половина пирога, почти половина книг продается в розничной торговле, но этот кусочек пирога год за годом потихонечку усыхает. Was stark wächst, das ist hier dieser dunkelgraue Teil, im Moment fast ein Fünftel schon der gesamten Verkäufe, das sind die Internetverkäufe. Растет вот этот вот кусок темно-серого цвета, продажи через Internet, растет стабильно. Und da ist ein Handelsriese beinhaltet, der den deutschen Buchmarkt zumindest ganz, ganz stark beeinflusst. Почти 20%, почти 1/5 часть. Здесь, в этом куске, учтен один интернет-гигант, который практически полностью подмял под себя весь немецкий рынок интернет-продаж книг. In diesem 20%, in diesem Fünftel ist Amazon enthalten. Und Amazon ist im Moment der größte Buchverkäufer. Buchhändler kann man ja nicht sagen, weil es ja nichts mit Kompetenz zu tun hat. Aber das größte Buchhandelsgeschäft, was es in Deutschland gibt. Amazon – часть этого пирога, это на данный момент крупнейший книжный ритейлер в Германии, продает он через интернет. Мне трудно назвать Amazon действительно книготорговой компанией или дистрибьютором, потому что они только продают, у них за этим, в общем, никаких компетенций, никаких стратегий, ничего не скрывается. У них в этом плане бизнес очень простой. Простой, но эффективный. Их много. Jetzt kann man natürlich sagen, Hauptsache verkauft, ganz gleich über welchen Vertriebsweg. Ein verkauftes Buch ist ein gutes Buch, das ist durchaus eine vollkommen legitime Meinung. Можно на это ответить, ну какая разница, продали хорошо, какая разница, как? Проданная книга, значит хорошая книга. Это, безусловно, легитимное мнение, так вполне можно к этому подходить.
Aber andererseits geht dadurch das verloren, für das der deutsche Buchhandel steht. Es ist die Beratungsfunktion der Buchhändler, alles hoch ausgebildeter Verkäuferinnen und Verkäufer. Es ist die Auswahl der geeigneten Titel. Es ist diese Transmission vom Verlag, von der Idee, die ein Verlag von seinem Programm hat, bis hin zur Leserschaft. Но тут по дороге теряются очень важные вещи, которые всегда очень были ценны для немецкой книжной торговли. Вот это самые компетенции и знания продавца-специалиста, потому что продавцы в книжных магазинах – это люди высококвалифицированные, за ними стоят знания, за ними стоят работы издательства, определенная стратегия, некий месседж, который издательство хочет сообщить и донести до читателей через всю ту палитру продуктов, которые оно предлагает и которые потом оказываются на полках книжных. Ich habe viele, viele Jahre in einem Verlag gearbeitet, dem das immer mal wieder passiert ist, dass wir ein Buch rausgebracht haben, das das Etikett Buchhändlerinnen-Lieblingsbuch bekommen hat. Я много лет работала в издательстве, и мы регулярно издавали книги, у которых потом на обложке оказывалась наклейка «Самая любимая книга продавщиц книжных магазинов». Es ist wirklich ein Phänomen, was für welchen Erfolg es beitragen kann, wenn so eine wichtige Institution wie die Buchhändler sich in einer großen Breite für ein Buch begeistern und es ihren Kunden empfehlen. И это работало, это интересный феномен, то есть продавцам в книжных доверяли, к их рекомендациям прислушивались, если они книгу выбрали из всего этого гигантского многообразия, значит она чего-то стоит. All das fehlt natürlich, wenn Sie allein nur durch eine Website sich informieren wollen. Когда вы сидите дома за компьютером, перед вами сайт, этого всего, конечно, не происходит, этого нет. Ein Schlagwort, was in dieser Beziehung eminent wichtig ist, was überhaupt für die ganze Verlagsarbeit immer wieder zählt, das ist nämlich dann auch die Kompetenz, im Falle der Buchhändler die Beratungskompetenz. То есть здесь теряется вот этот человеческий момент, в конце концов, знания и опыт, которые каким-то образом передаются от продавца в книжном читателю. То есть вот этой консультации, ее просто не происходит в данный момент. Wo werden die Bücher verkauft, ist hier jetzt natürlich grundsätzlich gesagt. In den einzelnen Genres würde die Torte jedes Mal natürlich ganz anders aufgeteilt sein. Но это структура общая. Мы пока здесь не говорим о том, как выглядит структура продаж разных жанров. От жанра к жанру структура пирога будет отличаться. Der zweitgrößte Balken, den wir hier haben, die Verlage direkt, ist zum Beispiel etwas, was für Publikumsverlage wie auch der Fischer Verlag und viele andere überhaupt gar nicht in Frage kommt. Еще один очень большой, на самом деле, второй по величине кусок – это прямые продажи от издательств, хотя это касается далеко не всех. Допустим, таких крупных издательств в Германии, как S. Fischer, это не касается вообще никак. Der Direktvertrieb von Verlagen hin zum Publikum, der beschränkt sich in Deutschland allein auf den Fach- und Sachbuchmarkt. Прямые продажи от издательств читателям – это исключительный сегмент. Non-Fiction, издательства специализированной литературы – вот они так работают. Da zählen dann zum Beispiel auch die juristischen Periodika dazu, die von Rechtsanwälten, Notaren geordert werden. Это, например, периодические издания обзора законодательства для адвокатов, для юристов, которые они заказывают напрямую в издательствах и читают регулярно. Da zählt dann auch der gesamte Fachbuch- und wissenschaftliche Bereich dazu, der an Bibliotheken geht. Das geht natürlich immer direkt vom Verlag aus. Это вся научная литература, специализированная техническая, в частности, для библиотек, потому что библиотеки заказывают литературу фонда напрямую у издательств. Aber für den gesamten Unterhandlungsbereich ist es schon ein großer Verlust, dass die Buchhandlungen im Moment so schwächeln. Однако, что касается литературы развлекательной или фикшн, например, для них, конечно, потери серьезные, они это ощущают. Die nächste Frage ist, was wird verkauft? А можно вопрос сразу, пока мы... тому слайду. Я не увидела на слайде долю оптовых продаж. Книжными магазинами в Германии очень сильное оптовое звено. Какую долю рынка занимают, либо вы это не считаете вот, в общем? Das ist nicht extra erfasst. Der Zwischenbuchhandel, der kommt dann nachher noch, wenn ich über das ganze System ein bisschen spreche. Der Zwischenbuchhandel ist, sagen wir mal, optional vom Buchhändler zu wählen, wenn er das möchte. Er muss das nicht, er kann das aber.
Мы это отдельно не учитываем. Я буду говорить чуть позже про это звено. Почему не учитываем? Потому что это, скажем так, опциональный вариант. Это можно выбрать, но не обязательно. Это дело каждого книжного. Если хочет, заказывает у дистрибьютора. Если хочет, напрямую в издательство идет. То есть это звено не всегда есть. Ja, aber der Zwischenbuchhandel, der kommt dann noch. Es wird Sie nicht wundern zu hören, dass auch der Zwischenbuchhandel ein bisschen ein Sorgenkind gerade ist. Но про оптовое звено мы поговорим, про дистрибуцию тоже. Я думаю, что уже сейчас можно сказать, это не будет ни для кого сюрпризом. Они тоже волнуются, у них тоже жизнь не самая сладкая сейчас. Gut, dann schauen wir uns an, was wird verkauft. Теперь о том, что же продают или покупают. Der Hauptanteil, also fast ein Drittel aller verkauften Bücher, zählt zur Belletristik. Von der Literatur bis hin zur Unterhaltung. Львиная доля, почти треть, это билетристика. Причем здесь у нас сразу все, и развлекательная литература, и классическая, высокие жанры. Traditionell ein großer Bereich ist immer die Kinder- und Jugendliteratur. Традиционно очень большая доля приходится на детские книги и книги для молодежи. Während sich solche Bereiche wie die Belletristik mal ein bisschen rauf, ein bisschen runter entwickeln, gerade je nachdem, wie die Bestseller-Situation des Jahres ausfällt, kann da ja mal ein Prozentpunkt schwanken. Доля билетристики, она год от года колеблется где-то на 1% и в ту, и в другую сторону, зависит от ситуации с бестселлерами, что удалось хорошего на рынок выпустить в текущем году. Im Verhältnis dazu ist die Kinder- und Jugendliteratur ein sehr stabiles Feld. Так вот, по сравнению с билетристикой, книги для детей и юношества – это очень-очень стабильный рынок. Kinder- und Jugendbücher werden einfach immer gekauft. Verlage, die ein Kinder- und Jugendbuchprogramm haben, haben eine sehr stabile Umsatzfrequenz. Эти книги просто покупают всегда, поэтому издательство, которое издает эту литературу для детей и молодежи, у них точно совершенно есть абсолютно стабильный гарантированный сбыт. Und auch da wird wieder so ein bisschen das Lebens- und das Einkaufsverhaltens im Moment, was wir in Deutschland beobachten, deutlich. Auch wenn man an sich selbst spart, auf die Gründe werden wir noch mal ein bisschen eingehen, wenn man an sich selbst spart, an den Kindern spart man zum Glück, was das Buch betrifft, nicht. С чем это связано? Ну, мы уже говорили про поведение покупателей, про то, какие решения люди принимают, что покупать или нет. Так вот, на себе люди могут экономить по разным причинам. Все понимаем, как это бывает в жизни. Но вот на детях люди, к счастью, не готовы экономить в принципе, поэтому им книжки покупаться будут. Der Ratgebermarkt hat in den letzten Jahren sich wieder stabilisiert. Da gab es ja dann auch zwischendurch durch das Internet vor allen Dingen große Umbrüche. Справочники и руководство, там ситуация сейчас стабилизировалась, у них было довольно бурное время позади, очень сильно колебалась доля, прежде всего из-за интернет-продаж. Das allgemeine Sachbuch, was hier im letzten Jahr so positiv abgeschnitten hat, das werden wir uns ja nachher nochmal genauer anschauen. Da gibt es Einzeltitelphänomene zu beachten. Научно-популярная литература, классический нон-фикшн. Тут будет интересно рассмотреть ситуацию позже подробнее. Там есть некоторые отдельные книги, которые прямо выстрелили. Und naturgemäß verlieren immer einige Segmente an Umsatz, je nachdem, wie wirtschaftstechnische Entwicklungen vorangetrieben werden. Also gerade die ganzen Fachbücher auch haben gerade damit zu kämpfen, dass das Schlagwort Open Access Einzug gehalten hat, also der kostenlose Zugriff auf Wissen an Informationen. Ну и разумеется, доля некоторых сегментов, некоторых жанров литературы напрямую зависит от ситуации в обществе, от ситуации научно-технического прогресса, если хотите. Это особенно коснулось сейчас специализированной литературы, технической литературы в этих сегментах. Почему open access, движение за открытый доступ к данным, к научным публикациям, к статьям, к результатам исследований и так далее? Und wenn wir schon von Elektronik sprechen, habe ich Ihnen auch die E-Books nochmal aufgezeichnet. И раз мы тут про всякую технику заговорили, давайте поговорим про электронные книги. Anfangs, als die E-Books auf den Markt kamen, waren die Erwartungen ja gigantisch. Когда эта штука вообще появилась, когда изобрели электронную книгу, конечно, к ней предъявлялись колоссальные ожидания, на нее очень сильно все рассчитывали. Der Blick ging nach Amerika, die Zuwachsraten waren irrsinnig und es gab Hochrechnungen, die besagt haben, dass in etwa bis jetzt der deutsche Markt auch einen 25-prozentigen E-Book-Anteil haben würde. Все смотрели на Америку, как там это все растет, не по дням, а по часам. И тогда эксперты предсказывали, что к настоящему моменту, то есть к 2019 году, у нас, как в Америке, доля будет 25% электронных книг. Das hat ja nun überhaupt nicht geklappt, was vor allen Dingen auch an zwei Gründen liegt. Этого не случилось совсем. В основном здесь есть две причины.
Das eine sind, man kann es nicht anders sagen, die Lesegeräte. Also so modern unsere Gesellschaften heute sind und so technisch ausgereift. Ich sage immer, man fliegt zum Mond und kommt auch wieder zurück, aber ist nicht in der Lage, ein wirklich interessantes Lesegerät zu bauen. Причина номер раз – это читалки, железо. Вот удивительное дело, мы смогли человека на Луну послать, и он даже оттуда вернулся. Вот нормальную читалку сделать до сих пор не получилось, так чтобы ей было удобно и приятно пользоваться. Und der zweite Grund, der es den E-Büchern zumindest in Deutschland ein bisschen schwer macht, liegt darin, dass die Preisgestaltung eine sehr besondere ist, dass sich die Preisgestaltung der E-Bücher an den gedruckten Büchern orientiert und die E-Books nur sehr wenig günstiger sind als die gedruckten Bücher. Вторая особенность типично немецкая. Ну, вы знаете, возможно, про особую ситуацию с ценами на книги в Германии. Так вот, цена на электронные книги в Германии привязана, ну или зависит, скажем так, от цен на печатный аналог той же книги. Иначе говоря, цена на электронную книгу не намного ниже цены на книжку на бумаге. Das heißt nichts anderes, als dass die deutschen Leser die E-Books als viel zu teuer empfinden für das, was sie bekommen. Ну, то есть соотношение цены-качества немецкому потребителю не нравится. Денег платит много, на выходе получает за эти деньги, в общем, не очень много. Aber da findet man auch wieder so dieses klassische Buchkäuferverhalten wieder. Ein Buch ist ein haptisches Ding, was man halt eben bewerten kann, dadurch, dass man es anfasst. Ну вот оно, потребительское поведение, особенности поведения. Книжка – предмет физический. Мы можем, хотим его потрогать, и мы оцениваем книгу еще и потому, как она лежит в руке, и какие тактильные ощущения мы получаем, читая ее. Der Absatz, der hier durchschnittlich auf dem Markt mit 5% angegeben ist, ist natürlich auch wieder nur ein ganz stark vereinfachter Durchschnittswert. Последний столбик 5% на 2017 год – это очень упрощенная цифра, это средняя температура по больнице, конечно. Im Grunde genommen reichen die E-Book-Anteile der einzelnen Titel von um die 25-30% bis runter zu unter 1%. Бывает по-разному. Есть книжки, где электронных книг продается процентов 25-30, вот конкретно по этому заглавию, по этому наименованию. Есть, наоборот, книги, которые в электронном виде не продаются почти никак, там их доля менее 1%. Wo ist der E-Book-Anteil am höchsten? Es sind natürlich die Titel, mit denen Sie sich nicht gerne körperlich zeigen würden. У кого доля электронных книг будет самая высокая, самая большая? Это чаще всего те книги, с которыми вам по каким-то причинам не хочется выходить на люди, чтобы люди видели, что вы это читаете. Also haben zum Beispiel auch Bücher wie 50 Shades of Grey einen sehr hohen E-Book-Anteil gehabt. Например, 50 оттенков серого. Очень много книг было продано именно в электронном виде. Ebenso einen hohen E-Book-Anteil haben die Titel, die zu den Vielleser-Genres zählen, historische Romane, Krimi, Thriller, Spannungsromane. Ну, или, например, исторические романы, детективы, то есть книги с традиционно высокими тиражами, жанры, у которых традиционно бывает много читателей. Там тоже доля электронных книг велика. Da geht es dann vor allen Dingen um die Praktikabilität. Dicke Bücher mit sich rumzutragen und vor allen Dingen noch mehrfache gleichzeitig, da ist man natürlich mit einem E-Book und einem entsprechenden Lesegerät deutlich besser bedient. Тут, кстати, играют роль чисто практические соображения. Эти книги обычно читают несколько штук за раз, они обычно толстые, и таскать несколько толстых книг с собой в сумке, конечно, никто не будет, и тут просто выходят на передний план практические соображения. У вас в одном приборе, на одном устройстве очень много всего закачано. Und während im Verhältnis zur Absatzzahl eines Buches auch der Anteil des E-Books prozentual ansteigt, kann man sagen, dass bei der anspruchsvollen Literatur, bei den anspruchsvollen Lesergruppen, und jetzt denken wir wieder ein bisschen an diese grünen Blogs, das E-Book-Leseverhalten sich überhaupt noch nicht durchgesetzt hat und da viele, auch erfolgreiche Autoren, einen E-Book-Anteil von 1-2% lediglich haben. То есть в некоторых сегментах и в некоторых возрастных группах доля электронных книг, в общем, чуть-чуть растет слегка, но помните те зеленые столбики, когда мы про возраст говорили? Там, конечно, электронные книги не работают вообще, потому что в этой возрастной группе книг покупается больше, но это книги обычные на бумаге. Туда электронные книги практически не дошли, там их доля 1-2% может быть, очень низкая. Der Umsatzanteil ist leicht gestiegen. Das bedeutet natürlich auch, links, Sie sehen es, der Absatzanteil, also die Anzahl der verkauften E-Books ist gestiegen. Объем продаж или доля продаж электронных книг, конечно, тоже растет постепенно. Вот посмотрите на левом графике, это очень хорошо видно. Der Absatz ist mehr gestiegen als der Umsatz, was daran liegt, dass der Ladenpreis durchschnittlich gesunken ist.
Но продажи растут, количество проданных экземпляров или копий, а вот оборот наоборот снижается. Это связано с тем, что цена на книгу пошла слегка вниз. Und das wiederum ist in dem Fall allein statistisch bedingt, dass der Umsatz, der durchschnittliche Ladenpreis so gesunken ist, weil bei den E-Books selbstverständlich eine Gattung von Büchern dazuzurechnen sind, die wir bei den gedruckten nicht einbeziehen, nämlich die Self-Publishing-Bücher. Это связано со следующим фактором. Такая вот динамика средней розничной цены, она снижается. Дело в том, что когда мы рассчитываем среднюю розничную цену для электронных книг, мы учитываем то, что не учитываем в печатной литературе. Это self-publishing, сам издат. То есть книги малотиражные, книги, которые авторы сами продают и сами издают в электронной форме. Und dieser Self-Publishing-Markt ist ein Nebenmarkt im ganzen Buchmarkt, der statistisch kaum erfasst wird, lediglich über die E-Books zu erfassen ist. Es ist quasi eine Art grauer Markt, der das von den Verlagen ab und an wirklich richtig schwer macht. С одной стороны, этот рынок второстепенный, как бы маргинальный, но у нас почти нет по нему статистики, мы мало знаем о том, что там происходит. Единственная статистика, которая есть, число скачанных копий, проданных копий электронных книг вот в этой сфере. Это огромная серая зона, которая существует и которая делает жизнь классическим книгам, скажем так, сложнее. Weil diese ganzen self-published Bücher im elektronischen Bereich überwiegend über die Amazon-Verkaufsplattform als Kindle Publishing, als Kindle Direct Publishing auf den Markt kommen. Почему? Потому что большинство таких книг продается через Amazon для Kindle. У них есть отдельная площадка Kindle Self-Publishing. Und man kann sich anders sagen, als durch Dumping, Ladenpreise, den arrivierten Verlagen, die durch ihre Buchkalkulationen das ganze Verlagsumfeld, die Lohnkosten und so weiter tragen müssen, den Markt so zerstören. Можно говорить о демпинговых ценах на такие книги, потому что у большого издательства ценовая политика довольно сложная. Издательство работает с абсолютно всем своим ассортиментом и таким образом рассчитывает цену на отдельные книги, учитывая, за сколько они будут продавать книги других жанров или других линеек, других серий. Естественно, такие цены на self-publishing им бизнес разрушают. Der durchschnittliche Ladenpreis von Belletristik und populären Sachbüchern, also von populärwissenschaftlichen Büchern in Deutschland liegt um die 14-15 Euro. 14-15 Euro, это средняя цена в Германии в книжном магазине на книги, на билетристику, на то, что пользуется большим спросом, на популярные книги Non-Fiction. Und da sehen Sie, wie der Ladenpreis, der durchschnittliche, durch die E-Books, durch die self-published E-Books heruntergezogen wird. И посмотрите, как сегмент self-publishing оттянул вниз, снизил среднюю розничную цену на электронные книги по сравнению с ценой в рознице. So etwas prägt natürlich auch das Einkaufsverhalten. So ein kleines, billiges Buch für 2,79 € kauft man auch gerne einfach mal dazu. Man darf ja nicht vergessen, 2,79 € entspricht in einer Großstadt wie Frankfurt einen Becher Kaffee. И это, конечно, влияет на поведение потребителей. Людям очень легко решиться докупить заодно еще маленькую книжечку за всего-то навсего 2,79 €. Но во Франкфурте, в таком крупном городе, столько же стоит чашка кофе, например. Und das ist natürlich ein starkes psychologisches Moment, wenn ich auf der anderen Seite dann für ein Buch 20 € oder mehr bezahlen soll. Это психологическая история, когда вы видите 2,79, а рядом лежит книга, которая стоит 20 € или даже дороже. Aber abgesehen jetzt von diesen vielen negativen Erzählungen, die ich Ihnen hier geliefert habe, der Buchmarkt in Deutschland ist ein stabiler. Die blauen Balken zum Anfang bewegten sich über die letzten 20 Jahre im Bereich von 9,1 bis 9,6 und wieder zurück zu 9,1 Milliarden Euro. Несмотря на все эти не очень приятные или даже какие-то негативные вещи, которые я вам рассказал, надо понимать, что немецкий книжный рынок в целом это очень-очень стабильный рынок, это очень стабильная история. Первый самый слайд с синими столбцами, вы видели, там динамика слегка вниз спускалась, но в целом мы говорим про то, что это движение в диапазоне от 9,1 млрд евро до 9,6 млрд, а потом обратно в сторону 9,1 млрд. Вот мы говорим про такие объемы, это очень стабильная цифра. Das Gute ist, es gibt keine richtig großen Ausreißerjahre nach unten. Что хорошо, нету каких-то совсем провальных лет, когда вот прям все совсем обвалилось.
Bedauerlich natürlich auch, dass es keine richtig großen Ausreißerjahre nach oben gibt. Обидно, правда, что наоборот тоже не бывает. Не бывает лет, которые были чересчур успешными, и где у нас столбец был бы сильно выше, чем все остальные. Aber es gibt einen doch recht ordentlichen Kuchen zu verteilen zwischen den Verlagen. Однако пирог довольно большой, и этот пирог делят между собой издательства. Und das ist eigentlich das, was die Grundlage des Arbeitens der deutschen Verlage ausmacht, sich ein möglichst großes Tortenstück aus diesem Kuchen heraus zu sichern. Вот это есть атмосфера, в которой они работают. Главная задача издательства, чтобы кусок торта, который им достанется, был как можно жирнее. Und darüber werden wir jetzt sprechen. И как это сделать? Вот об этом мы сейчас поговорим. Haben Sie noch Fragen zu diesen nüchternen Zahlen und Statistiken? У вас есть вопросы по скучным цифрам и статистике? Карин, Данке, спасибо большое, очень интересно. Если возможно, в структуре книжного рынка Германии имеет ли какое-то место книги на аудионосителях, аудиокниги? Вообще влияет ли это как-то вообще на книжный рынок? Спасибо. Das ist eine sehr gute Frage. Vielen Dank. Die Hörbücher habe ich jetzt mal vollkommen außen vor gelassen, habe mich nur aufs Lesen bezogen. Die Hörbücher sind auch ein sehr stabiler Markt, sind auch ein wachsender Markt. Insgesamt im Moment um die 6,8 bis 7% des Buchmarktes. Я начну с конца, с цифры. Доля 6,8% книжного рынка. Хорошо, что вы про это спросили. Спасибо большое. Важный и полезный вопрос. Я просто здесь говорил только о чтении глазами текста где-то, а про слушание не говорил ничего. Рынок есть, книги, аудио есть. Это очень стабильный сегмент, 6,8-7%. Wobei bei den Büchern, also zu den Lesebüchern haben wir ja festgestellt, то есть можно уточнить, он считается отдельно от электронных книг, да, аудиокниги отдельно? Nein, sind separat erfasst, ja, weil die Aufnahme quasi durch ein anderes Organ erfolgt. Конечно, конечно, они полностью независимы считаются от электронных книг, потому что органы чувств задействованы совсем другие. Вот такая основа для такой статистики. Ну, еще один небольшой вопрос. Скажите, в сегменте учебной литературы для вузов какая доля электронного контента и какие перспективы на вас? Lehrbücher für Hochschulen und Universitäten. Wie groß ist da der Anteil der E-Bücher oder verschiedener elektronischer Geräte? Da muss es ja eigentlich Unterschiede geben. Da ist der Anteil sehr, sehr unterschiedlich. Es kommt quasi auf jede einzelne Buch an. Also zum einen sind viele Bücher, leiden viele Bücher unter dem Vorhandensein von Datenbanken. Смотрите, бывает очень по-разному, зависит действительно от каждого конкретного учебника. Бывает, все зависит от того, содержится ли учебник в какой-то электронной библиотеке или базе данных учебной литературы. Also viel Wissen wird gar nicht mehr in Buchform auch gebracht, weil man sich die einzelnen Wissensbestandteile aus Datenbanken holen kann, aus dem Internet holen kann. Бывает, что сама книга – это уже не книга, не учебник, как мы привыкли. Сейчас же очень много знаний передается в университетах в другой форме. Это может быть база данных, из которой какая-то выемка делается по потребностям конкретного студента или учебного курса или предмета. То есть мы это считаем книгой или не считаем. Das hat man noch wieder daran gesehen, an dieser einen Chart, welche Genres verkauft werden. Da hatten ja auch unten die wissenschaftlichen Bücher, Geisteswissenschaften und Sozialwissenschaften und Naturwissenschaften hatten ja auch einen Umsatzverlust. Das ist schon seit Jahren in leichtem Umfang so. Помните вот тот график, где мы по жанрам смотрели, как развиваются продажи, и вот как раз вот та литература, о которой вы спрашиваете, это гуманитарные, общественные науки, естественные дисциплины. Там, к сожалению, уже годами идет снижение. Вот с одинаковой примерно скоростью, но снижаются объемы. Auf der anderen Seite gibt es einen sehr stabilen Markt für die klassischen Standardwerke der Sach- und Fachliteratur. С другой стороны, есть старый, классический, очень стабильный рынок классических учебников, классических изданий по отдельным отраслям знаний. Это справочники или какие-то базовые вещи, без которых обучение просто невозможно. Und das werden wir dann nachher sehen, wenn wir uns die Verlage anschauen, wenn wir die größten deutschen Verlage anschauen, da sind ganz oben, jetzt nehme ich natürlich ein bisschen den Clou vorweg, die Wissenschaftsverlage. Я сейчас немножко порчу себе игру, потому что я вам сейчас секрет раскрываю. Когда перейдем к отдельным издательствам, вы увидите, что очень высоко наверху, даже на первых строчках, будут издательства, занимающиеся научной литературой. У них оборот очень серьезный. Und es gibt im Sach- und Fachbuchbereich auch seit langer Zeit einen sehr stabilen E-Book-Anteil, der auch in etwa um die 5% daran liegt. Das, was daher kommt, dass die vielen Periodika nur noch in E-Book-Form, also schneller und jederzeit aktualisierbar gemacht werden.
И вы там увидите, что доля электронных изданий среди специализированной технической учебной литературы тоже стабильно. Это те же самые 5%, что и везде. Связано это с тем, что многие периодические такие специализированные издания, ежегодники обзора права, например, или какие-то другие вот вещи, которые регулярно выходят, больше никто не печатает на бумаге. Электронная форма просто удобнее, быстрее доставляется и обновить проще. Hat Ihre Frage auf eine bestimmte geistes-, also wissenschaftliche Richtung abgezielt? Скажите, а вас интересовала, может быть, какая-то отдельная отрасль знаний или какая-то отдельная наука или дисциплина, может быть? Да нет, я просто хотел уточнить вообще рынок учебной литературы для вузов. Вот у нас он уже до 30-40% доходит, даже более. Вот я хотел бы уточнить, как в Германии. Но у нас тут есть другие факторы, у нас электронная система, и там закупают электронно. Не знаю, у вас там есть, нет. Имеется в виду, что 30-40% в электронном уже формате. Nein, das ist in Deutschland gar nicht so. Also der Anteil deutlich geringer, um die 5-6%, sagen die Listen. Die wissenschaftlichen Verlage publizieren auch noch sehr in Papier. Совсем не так в Германии. Это все те же 5-6%. Наша доля значительно ниже. И издательства, которые такую литературу делают, научно-техническую, они все еще очень много печатают по старинке на бумаге. Da ist es einfacher zu überleben. Ja. Это так. Это так. So, dann haben wir die Zahlen, waren wir den. Ach so, ich wollte noch eines wollte ich noch sagen zu den Hörbüchern. Die Hörbücher werden ja auch nicht unbedingt von den Verlagen veröffentlicht, die Bücher zum Lesen machen. Да, про аудиокниги еще одну вещь хочу сказать. Аудиокниги издают не обязательно те же самые издательства, которые издают книги для чтения глазами. Es gibt zwar eine Anzahl von Verlagen, die auch ein Hörbuchlabel haben, aber es gibt auch ganz eigenständige Hörbuchverlage, die nur Hörbücher herausbringen. Есть некоторые издательства, у которых есть отдельный лейбл, как бы мы сейчас сказали, они занимаются и аудиокнигами тоже, но есть очень много издательств, которые записывают только аудио и все. Und auch da sehen wir seit ein paar Jahren den Unterschied, die Veränderung weg vom körperlich gekauften Produkt, also der CD-ROM oder der DVD, hin zum Streaming. Ну и, естественно, тенденция однозначная. Все уходят от физических носителей, компакт-дисков, DVD в сторону стриминга. Все смещается в сторону потокового аудио. Wobei das natürlich auch etwas ist, was selbst ich verstehen kann, wenn ich ein Hörbuch von meinem Telefon runterhöre und mir nur den Kopfhörer ins Ohr stecken muss, ist das immer noch viel, viel angenehmer, als wenn ich versuchen wollte, ein Buch auf meinem Telefon zu lesen. Но это даже я понимаю, что там очень просто все. Я нажимаю кнопочку, оно скачивается, я вставляю наушники и слушаю. Это даже для меня гораздо проще и приятнее, чем если бы я на том же моем мобильном телефоне попытался прочесть электронную книгу. Там процесс будет не такой веселый и приятный. Aber ich gehöre mittlerweile auch zu den älteren Schichten und Sie merken, ich sehe dieser ganzen elektronischen Entwicklung schon sehr ein bisschen kritisch entgegen. Но вы, наверное, понимаете, что я постепенно перемещаюсь в сторону этих зеленых столбцов, где старшая возрастная группа у нас была, и мне все тяжелее и тяжелее как-то вот с этими новинками техническими начинать общаться. Was aber natürlich daher kommt, dass ich finde, der Inhalt ist immer das Wichtigere und die Form sollte dem Inhalt folgen. На самом деле, я считаю, что самое главное – содержание, а форма должна под него приспосабливаться и за ним идти, а не наоборот. Gut, wenn Sie keine Fragen mehr haben, dann würde ich jetzt auf ein paar Besonderheiten des deutschen Buchmarkts eingehen wollen. Хорошо, если по этой теме вопросов больше нет, давайте двигаться дальше. Я хочу рассказать про некоторые особенности именно немецкого книжного рынка. Die deutsche Buchbranche hat ein Selbstverständnis formuliert. У книжного рынка в Германии есть определенная философия, если хотите. Вот тут самосознание написано. Это некая сформулированная вещь, про которую все помнят. Ein Selbstverständnis, in dem sie sich selbst bezeichnet als eine Branche, die mit einer Ware handelt, die zugleich Kultur, aber auch Wirtschaftsgut ist. Мы отрасль, которая торгует неким товаром, который является объектом культуры, но в то же время и товаром в экономическом понимании. Da ist diese wunderbare Ambivalenz, die unser Arbeiten jeden Tag wieder neu befeuert, zu sehen. Это удивительная амбивалентность книги, объект культуры и товар, и мы с этим живем каждый день. Es ist der Anspruch auf der einen Seite, es ist der Umsatz, das nackte ökonomische Element auf der anderen Seite, die wir täglich neu versuchen zusammenzubringen. То есть каждый день мы понимаем, что цифры и экономику никто не отменял, нужно определенные выполнять показатели, оборот должен быть, продажи, естественно, это все приходится учитывать.
Aus diesem kulturellen Anspruch heraus sieht sich die Buchbranche als eine, die den gesellschaftlichen Auftrag hat, als Vermittler Brücken zu schlagen zwischen den Autoren und den Lesenden. Кроме того, книжная торговля понимает свою важную функцию посредника или моста, моста, по которому эти объекты культуры будут перемещаться от авторов к читателям. Und daraus bezieht die Buchbranche ihr Selbstverständnis, eine ganz besondere Branche zu sein. Ну, естественно, вот на этой почве возникло совершенно особое самосознание представителей книжной отрасли и философии, согласно которой эта отрасль не похожа ни на одну другую, она действительно, у нее особенное положение. Jetzt können Sie natürlich vollkommen zu Recht sagen, na gut, Kultur, da gibt es ja noch ganz anderes. Da gibt es ja nicht nur die Bücher, da gibt es ja auch das Theater, da gibt es die Musik und andere Branchen. Ну, вы подумаете, отлично, книга – объект культуры, но культура же книжками не ограничивается. Есть театр, есть музыка, есть многие другие виды культуры, формы и жанры. Aber während in Deutschland vieles subventioniert wird, Theater subventioniert werden, Bibliotheken subventioniert werden, Opernhäuser subventioniert werden, Schauspielhäuser – die Verlage werden es nicht. Но интересно, в Германии из бюджета государства поддерживаются многие другие виды культуры, как, например, театр, библиотеки, оперы и так далее. Издательство государства не поддерживает. Ich habe vergessen, dass auch Banken subventioniert wurden im Rahmen dieser Finanzkrise. Да, кстати, банки, между прочим, государство тоже поддерживают из госбюджета. Помните, как их спасали в ходе финансового кризиса? Aber Verlage nicht. Und wenn Verlage schlecht wirtschaften, gehen sie einfach bankrott. Но вот издательствам денег из госказны не достается. Если они плохо ведут бизнес, результат один – банкротство. Also deswegen dieses ständige Abwägen, auf der einen Seite einen kulturellen Anspruch zu haben und auf der anderen Seite eine Wirtschaftlichkeit des Programmes darzustellen. Вот так и живем. Объект культуры, важная роль по посредничеству для этого объекта культуры, чтобы до людей это все донести с одной стороны, а с другой – экономические показатели и жесткие цифры. Aber wir haben in Deutschland ein Mittel, was es natürlich etwas deutlich leichter macht, zu kalkulieren und wirtschaftlich zu arbeiten, nämlich Punkt 2, die Buchpreisbindung. Но в Германии есть штука, которая делает эти все расчеты и экономические показатели для нас чуть-чуть попроще. Это второй пункт на слайде – фиксированная розничная цена на книги. Und die Buchpreisbindung bedeutet nichts anderes, als dass jedes Buch, wo auch immer es verkauft wird, über wen auch immer es verkauft wird, überall zum gleichen Ladenpreis verkauft wird. Это означает, на самом деле, очень простую вещь. Где бы книга ни продавалась, в каком бы магазине, каким бы образом, эта книга конкретная, одна и та же, одного и того же автора, везде будет стоить совершенно одинаковую сумму денег. Und wunderbar und entscheidend aus Verlagssicht natürlich, dass der Ladenpreis vom Verlag festgesetzt wird. И эту цену, розничную цену, по которой читатель ее купит в магазине, определяет издательство. Und das ist natürlich ein ganz wichtiges Moment, wenn ich im Verlag mich für ein Projekt entscheide, wenn ich einen Autor oder eine Autorin unter Vertrag nehmen möchte, wenn ich mir Gedanken machen muss um die Kalkulation, ob dieses Buch jetzt nicht nur kulturell den Anspruch meines Verlages erfüllt, sondern auch sich wirtschaftlich rechnen wird. Ich setze einen festen Ladenpreis an, von dem ich ausgehen kann. Это очень удобно для планирования издательской деятельности, когда вы берете книгу в ассортимент, в программу, вы можете заранее определить цену, по которой она будет продаваться, и уже от этого выстраивать ваш договор с автором, планировать продажи, меры в поддержку книги, рекламную кампанию и так далее. То есть, если эта книга для вас не только некий важный объект культуры, который вы хотите произвести, но и что-то, на чем издательство будет зарабатывать деньги. Diese Buchpreisbindung gilt für alle deutschsprachigen Bücher. Фиксированная розничная цена действует для всех книг на немецком языке. Und sie gilt auch für Bücher in anderen Sprachen, die dezidiert für den deutschen Markt hergestellt wurden. Она распространяется также на все книги на других языках, которые делаются специально для немецкого рынка. Gibt für den schulischen Bereich viele zweisprachige Ausgaben. Auch die fallen selbstverständlich unter die Buchpreisbindung. Ну, то есть это издание на иностранном языке для школ, например, или двуязычные издания, которые для изучающих язык, например, делаются. Естественно, это все тоже снабжается фиксированной розничной ценой. Andere schöne Dinge auch, Landkarten zum Beispiel, Autokarten, also Straßenkarten, Globen. Кстати, туда же попадают и глобусы, карты, атласы для автомобилистов или просто для тех, кто там ориентированием занимается или для тех, кто пешим туризмом занимается. Auch Musiknoten. Ноты, музыкальные ноты тоже. Und selbstverständlich auch die E-Books. И, конечно, электронные книги. Естественно, на них это тоже все действует. Der Verlag bestimmt zu jeder Zeit, was das Buch kostet. То есть издательство по всем этим видам изданий определяет с самого начала розничную цену.
Es gibt selbstverständlich auch ein paar zugelassene Ausnahmen. Есть, конечно, как в любом правиле, несколько исключений. Der Kollegenrabatt, von dem wir alle ja gerne profitieren, wenn wir im Verlag arbeiten. Ну, например, скидки для коллег. Мы тоже любим с этим работать. Это известный инструмент для издательств. Ведет нам на пользу. Auch auf Schulbücher können Nachlässe gegeben werden. Могут предоставляться скидки на школьные учебники. Auch Bibliotheken können einen Nachlass bekommen. Мы можем скидку для библиотек какую-то тоже придумать. Aber ansonsten bleibt der Ladenpreis eines Buches so lange der gleiche, bis der Verlag wiederum von sich aus etwas ändert. Но за исключением этих вот моментов, эта фиксированная цена остается постоянной и никак не меняется, пока, опять же, издательство само по своим каким-то причинам не решит ее изменить. Und das ist in aller Regel der Fall, wenn das Buch quasi sein Verkaufsleben vollendet hat, die Restexemplare nicht mehr verkauft werden, dann wird der offizielle Ladenpreis aufgehoben und das Buch kann zu einem günstigeren Preis je nach Verkaufsstelle abgegeben werden. Обычно это происходит, когда жизнь книги на полке в магазине, в общем, подошла к концу. Понятно, что уже явно больше продано не будет, остались только остатки тиража. В этот момент издательство обычно отменяет фиксацию цены, и магазин вправе продавать эту книгу, эти остаточные тиражи, по той цене, по которой считает нужным. Aber auch diese Aufhebung des Ladenpreises ist quasi wieder ein formal-juristischer Akt. Der Verlag muss über die Publikationsmedien des deutschen Buchhandels allen Buchhandlungen verkünden, dass für den und jenen Titel der Ladenpreis offiziell aufgehoben ist. Но это определенная процедура. Есть специальные способы, как это делается. Это все определено в документах различных нормативных. Есть издания, отраслевые издания книжной торговли, в которых издательство обязано, соответственно, сообщить, опубликовать информацию о том, что на такие-то наименования снимается фиксированная розничная цена, и дальше все об этом узнают и начинают продавать книгу уже по каким-то иным ценам. Dieses Buchpreisbindungsgesetz wird streng überwacht, zum Beispiel auch jetzt auf der Frankfurter Buchmesse wieder. Da dürfen ja am Wochenende Bücher verkauft werden, aber auch da, es gibt keinerlei Rabatte. Фиксированная розничная цена определена в законодательстве. Есть специальный закон в Германии, федеральный, в котором это все прописано. И закон, как вы понимаете, он действует для всех, даже для франкфуртской книжной ярмарки. Кто там был, знает, что в выходные, в последние дни ее работы, книги на стендах можно купить, но даже там книги продаются по той самой фиксированной розничной цене. Никаких скидок там не будет. Die Buchpreisbindung ist ein wunderbarer Schutz, selbstverständlich. Sie schützt kleine Buchhändler vor großen, die vielleicht ganz andere Buchpreise machen könnten. Und sie schützt die Verlage davor, nicht kalkulieren zu können. На самом деле это очень хороший защитный механизм. Кого он защищает? Он защищает небольшие книжные магазины, которым труднее работать ценой так же гибко, как крупным книжным сетям. И, разумеется, это защищает издательство, потому что они с самого начала могут планировать, исходя из цены, которая, они знают, не поменяется. Ein weiteres Schutzmoment ist das Urheberrecht. Еще одна вещь – это авторское право. Das schützt das geistige Eigentum, das Urheberrecht schützt die Autoren. Защита интеллектуальной собственности – это право защищает автора. Das bedeutet, dass derjenige, der etwas geschaffen hat, etwas geschrieben hat, etwas komponiert hat, etwas gedichtet hat, für sein geistiges Werk einen Schutz genießt. Niemand anders kann diese Errungenschaften, diese geistigen Leistungen eines anderen Menschen nehmen, um sie zu verkaufen. Авторское право, очевидно, защищает право человека называться автором того, что он создал. Написал книгу, сочинил музыку, сочинил стихотворение. Авторское право неотчуждаемо, человек не может его переуступить, он всегда будет считаться автором некоего произведения. Und dieses Urheberrecht greift sehr weit. Es muss noch nicht mal dahin gehen, dass nur Autoren geschützt werden. Wir quasi alle, die wir hier im Raum sind, so wie wir etwas schreiben oder auch nur ein Foto machen, unterliegen in Deutschland dem Urheberrecht. Причем в немецком праве этот вид авторское право понимается очень широко. Это не только писатели, композиторы там, или кто-то еще. Мы все с вами тоже этим правом пользуемся. Как только вы на телефон сделали снимок, вы стали автором, у вас есть авторское право на снимок. Когда вы что-то в блокноте пишете, авторское право на ваши заметки, оно сразу становится вашим. Und das wiederum bedeutet, dass nichts genommen werden kann, um Geld damit zu verdienen, ohne dass der Urheber beteiligt wird. Und das ist in Verlagen natürlich ganz klar über den Autorenvertrag geregelt.
То есть это означает, в конце концов, что никто не имеет права с вашим произведением сделать что-то без вашего согласия, так чтобы вы от этого ничего не получили. Это регулируется договором между автором и издательством. Auch hier gilt wieder, es sind schriftliche Werke, es sind aber auch andere geistige Schöpfungen wie Musik zählt dazu, es zählen auch dazu Fotos und Filme. Selbst die Fotos und Filme, die wir mit unseren Telefonen immer mal so drehen und machen, wenn wir die auf den sozialen Medien posten, niemand anders darf die einfach runternehmen, um etwas damit zu tun, ohne zu fragen. Это право распространяется на любые такие объекты. Это текст, это видеоролики, это фотографии, это музыка. Повторю, даже те самые видеоролики или какие-нибудь селфи, которые мы сняли на телефон и опубликовали где-нибудь в Фейсбуке или ВКонтакте, никто не может без вашего разрешения их использовать, чтобы извлекать прибыль. Und das bedeutet natürlich für den deutschen Buchmarkt, ich mache ein Buch, ich nehme zum Beispiel irgendwelche Fotos, Bilder, Grafiken auf. Diese Fotos, Bilder und Grafiken wurden von jemandem angefertigt. Ich muss im Grunde genommen zusätzlich zu meinem Autorenvertrag weitere Kleinverträge schließen. Когда вы делаете книгу, книга у вас, предположим, будет иллюстрированной, будет снабжаться какими-то схемами, графиками и так далее. Эти же схемы и графики тоже кто-то сделал, они тоже объект чьего-то авторского права. Значит, помимо договора, собственно, с автором, вам нужны будут отдельные договоры с авторами этих графиков, иллюстраций и всего остального, что в книжке еще будет, кроме текста. Zum Urheberrecht zählt das Originalwerk, es zählt aber auch die Bearbeitung des Originalwerks, die Übersetzungen. Übersetzungen sind ebenfalls vom Urheberrecht abgedeckt. Объектом авторского права является не только оригинальное произведение, но и его различные обработки и переработки, например, перевод. Перевод тоже объект авторского права. Dinge auch wie die Vertonung. Also auch das Herstellen eines Hörbuchs zum Beispiel unterliegt dem Urheberrecht. Озвучание, запись аудиокниги тоже отдельный объект авторского права. Dinge wie Verfilmung und Dramatisierung. Экранизация, постановка драматического произведения в театре. Und das wiederum findet sich alles in den Autorenverträgen wieder, die deutsche Verlage mit ihren Autoren schließen. Die Bearbeitung eines Werkes gehören alle zu den Autorenverträgen und die Rechte daran werden vom Verlag als Nebenrechte weiterveräußert. Вот эти все смежные права, они часть авторского договора, договора автора с издательством, и обычно издательство с самого начала все эти вещи предусматривает, и при желании эти смежные права может кому-то переуступать, продавать за деньги, то есть, ну, права на перевод, на экранизацию и так далее. Das Urheberrecht muss aktiv übertragen werden, und das geschieht im Fall der Verlage durch den Verlagsvertrag. То есть это право, оно должно быть передано в письменной форме, должен быть акт волеизъявления, который предшествует передаче такого права. И это как раз происходит в момент подписания договора. Bedeutet aber im Umkehrschluss auch wieder, dass ich als Verlag die Verpflichtung eingehe, das Werk auch wirklich zu veröffentlichen. Однако, как издательство, я беру на себя, в свою очередь, обязательство книгу эту действительно опубликовать. Und auch da gab es schon wunderbare Streitfälle zwischen Autoren und Verlagen. Ein Vertrag wurde verschlossen, Autoren haben geliefert. Der Verlag wollte aus dem einen oder anderen Grund dann doch nicht veröffentlichen oder konnte nicht. Die Verpflichtung war eingegangen. Но действительно были случаи, которые доходили до суда, заключался договор, автор делал над собой усилия, писал книгу, а издательство потом по каким-то причинам отказывалось эту книгу публиковать или просто не могло этого сделать. Но обязательство издательства есть, оно должно это сделать. Das Urheberrecht ist zeitlich begrenzt. Es endet in Deutschland 70 Jahre nach dem Tod des Urhebers. Авторское право, впрочем, ограничено по времени. По немецкому праву это 70 лет со дня смерти автора. Auch das ist jetzt für die Verlage wieder eine ganz entscheidende Sache. Denken Sie an die Verlage, die die wunderbaren Klassiker im Programm haben. Важный фактор. Подумайте о судьбе издательств, которые издают классику. Der S. Fischer Verlag zittert jetzt schon vor dem Jahr 2025. Вот, например, издательство S. Fischer, оно уже сейчас дрожит в ужасе в ожидании наступления 2025 года. 2025 wird Thomas Mann 70 Jahre tot sein. Thomas Mann, в этом году исполнится 70 лет со дня его смерти. Das heißt, 2025 machen wir unseren Thomas Mann Verlag, ja? То есть в 25 году мы можем сейчас объединиться и открыть собственное издательство, где будем издавать Томаса Манна и заработаем кучу денег.
Denn die Rechte sind ab dann frei. S. Fischer hat nicht mehr die Hand drauf. Genauso Suhrkamp fürchtet sich jetzt schon vor dem Jahr, wenn Hermann Hesse Rechte auslaufen. Riesig großer Backlist-Autor in Deutschland. Или вот издательство «Зуркамп», у него права на Германа Гессе. 70 лет тоже когда-нибудь наступят, они уже сейчас начинают бояться. Эта вещь становится публичным достоянием, и каждый может ее опубликовать, уже не спрашивая издательства, которым эти авторы или их наследники передали права. Ich weiß nicht, gibt's hier einen Urheberrechtsschutz? Скажите, пожалуйста, а в России есть аналогичное законодательство в авторском праве? Как оно защищено и какие права защищены? Ну, у нас тоже 70 лет, такая же ситуация, только с издательствами, вот мы как раз в первой сессии говорили, в среднем на 3-5 лет заключается договор на передачу авторских прав. Потом это может быть пролонгировано, но первый договор это на 3-5 лет всего лишь. Da sind die deutschen Verlage irgendwie sehr viel habgieriger, wenn uns keiner einen Stein in den Weg legt, schließen wir gleich die Verträge auf das gesetzliche Urheberrecht gleich auf 70 Jahre. Но мы в этом плане гораздо более жадны, если хотите, потому что если нам никто не мешает, мы сразу на все 70 лет заключаем договор. И правильно делаете. Ja. Also wenn es klappt, ne? Ich meine, wenn man im Ausland einkauft, in Amerika bekommt man 7 Jahre. Нет, ну если нам никто не мешает, конечно, но понятно, так бывает далеко не всегда. Мы покупаем права в Америке, нам дают 7, простите, лет, уже хорошо. Aber genau das ist eigentlich die Einstellung, wenn man einen Autor unter Vertrag nimmt, alles sich sichern, was man sich sichern kann, überhaupt nur als Verlag und dann möglichst lange. Это вообще общая рекомендация. Когда подписываете с автором договор, берите все, что можно взять, и вот настолько, насколько дают. В идеале по максимуму, потом будете разбираться. Ну, в идеале это 70 лет, но а все же есть случаи, когда автор не соглашается. Имеется в виду немецкий автор. Ja, wenn Autoren quasi merken, dass sie sich dann bis über den Tod hinaus an einen Verlag bilden, kommen dann schon manchmal auch andere Wünsche, ja. Само собой, когда авторы понимают, что они фактически продают себя и все свое творение целиком, причем это будет действовать и после их смерти, им приходят в голову всякие мысли, этого хочется не всем. Andererseits muss man natürlich sagen, es hat auch einen großen Vorteil, wenn man sich über lange Zeit aneinander bindet. Also das Stichwort Autorenbetreuung, Autorenbegleitung ist natürlich so viel, viel besser möglich als anders. Но у этого есть преимущество, потому что когда вы вступаете в настолько долгосрочные отношения с автором, вы совсем иначе с ним работаете. Вы автора долго, не знаю, ну воспитываете, выращиваете, ведете, у вас совсем другая стратегия с ним получается. Это безусловно плюс. Aber auch noch einmal zu uns allen, also selbst unsere Handy-Schnappschüsse. Sind nach dem deutschen Urheberrecht, also was ich jetzt mitbringe von dieser Moskau-Reise, ist 25 Jahre nach meinem Tod noch geschützt. 25 Jahre, dann 25 Jahre. Но все-таки я еще раз это подчеркну, даже то, что мы на телефон сняли, вот я сейчас в Москве тут наснимала всякое, это тоже объект авторского права, и у вас, скорее всего, тоже. Единственное, на фотографии это 25 лет после дня смерти автора. 25 Jahre sind es aber auch nur, weil ich zugegebenermaßen furchtbare Schnappschüsse mache, würde ich künstlerisch wertvoll fotografieren, wären sogar 50 Jahre. Однако, тут зависит от художественной ценности произведения, поскольку я фотографирую действительно плохо, поэтому 25 лет. Если это действительно можно считать художественно ценным произведением, объектом искусства, ценность это будет установлена, срок вырастает до 50 лет после смерти. So viel zum Urheberrecht. Wie gesagt, das Wichtigste, es garantiert demjenigen, der etwas geschaffen hat, einen Anspruch auf finanziellen Ausgleich. На этом заканчиваем про авторское право. Если говорить совсем коротко, это право, оно просто дает автору произведения шанс на некие финансовые поступления, если его творение будет кем-то использовано. Und zwar, das ist das Schöne, garantiert einen Anspruch auf einen angemessenen finanziellen Ausgleich. Es gibt im Gesetz mittlerweile einen sogenannten Bestseller-Paragraphen. Falls ein Verlagsvertrag über ein geringes Honorar geschlossen wurde, das Buch sich aber deutlich erfolgreicher verkauft als vorher gedacht, trifft vor allen Dingen auch für Übersetzer gerade zu, dann wird nachhonoriert. Более того, согласно тексту закона, вознаграждение автора должно быть соразмерным. Сейчас в законе появилась так называемая статья о бестселлерах. Бывает так, что подписан договор на довольно небольшую сумму, вознаграждение авторского или вознаграждение переводчика, это с переводами часто случается, а книга неожиданно становится бестселлером, продается в разы лучше, чем все рассчитывали заранее. В этом случае у автора появляется право на выплату ему дополнительного гонорара, хотя изначальным договором этого предусмотрено не было.
Und dann kommen wir zum letzten Punkt der Besonderheiten, die ich Ihnen darbringen wollte. Das ist der Artikel 5 des Grundgesetzes, das Recht auf freie Meinungsäußerung. И последний пункт, на котором хотела остановиться, пятая статья основного закона или Конституции Федеративной Республики Германия «Право на свободу выражения мнения». Mit dem entscheidenden Satz «Eine Zensur findet nicht statt». Самая главная фраза в этой статье «Цензура запрещается». Jeder hat das Recht, seine Meinung in Wort, Schrift und Bild frei zu äußern und zu verbreiten und sich aus allgemein zugänglichen Quellen ungehindert zu unterrichten. Статья звучит так. Каждый имеет право свободно выражать свое мнение словом, текстом или изображением, распространять это мнение и без каких бы то ни было препятствий получать информацию из общедоступных источников. Es gibt ja immer wieder Texte, Autoren mit Meinungen, gerade im politischen Bereich, auch manchmal im religiösen Bereich, die andere nicht teilen. Ну, конечно, регулярно бывают случаи, когда авторы, особенно когда мы говорим о политике, о религии, выражают мнение, которое, скажем так, разделяют не все. Man kann diesen Menschen nicht das Recht nehmen, ihre Meinung frei zu äußern. Но право выражать это мнение свободно и беспрепятственно у них есть. Забрать это право у них не может никто. Aber, da wir ja hier über Verlage sprechen, selbstverständlich obliegt es jedem Verlag, frei darüber zu entscheiden, wen er veröffentlicht. Однако, разумеется, издательство абсолютно свободны в выборе, какие книги издавать, какие нет. Das wird jetzt auf der Frankfurter Buchmesse wieder ganz interessant sein. Es sind in Deutschland in letzter Zeit ein paar sehr rechts- bis rechtsradikale Verlage entstanden. К чему это все? Вот на последней франкфуртской книжной ярмарке была интересная история. Сейчас в Германии появились несколько издательств, которые издают очень много литературы правого толка, даже праворадикального. Letztes Jahr gab es sogar eine Prügelei auf der Buchmesse zwischen Vertretern dieser Verlage und anderen Leuten, die die nicht auf der Messe sehen wollten. В прошлом году на предыдущей ярмарке даже была драка между читателями, сторонниками этих издательств и теми, которые считали, что им на ярмарке во Франкфурте не место. Die Buchmesse Frankfurt hat jetzt ganz im Sinne dieses Paragraphen 5 entschieden, dass auch die Verlage mit ihren Büchern, die nicht konsensfähig sind für die Mehrheit, selbstverständlich trotzdem, so sie das möchten, auf der Messe ausstellen dürfen. Но руководство ярмарки, принимая во внимание пятую статью основного закона страны, решили, что в этом году они будут участвовать, потому что мы не имеем права отказывать им в их свободе выражать мнение, даже если книги, которые они печатают, ну, вызывают вопросы, будем так говорить. Aber man versucht halt in diesem Jahr anders als im letzten Jahr, wo man nicht gedacht hat, dass sowas auch handgreiflich enden könnte, diese Verlage ein bisschen so zu positionieren, dass nicht die Laufkundschaft, die prügelfreundliche, sage ich mal, vorbeigeht und es nicht wieder zu Blutvergießen kommt. Однако никто, конечно, не мог себе представить, что действительно драка случится, что дело до драки дойдет, поэтому в этом году учли печальный опыт и эти стенды поставили, ну, в стороне, что ли, от основных потоков людей, немножко куда-то вот на край их загнали, чтобы исключить возможность того, что эти люди, которым хочется из-за этого друг другу нанести увечья, снова, чтобы они как-то вот не пересеклись друг с другом. Und so ist es auch mit Verlagen. Jeder kann das veröffentlichen, was er veröffentlichen möchte, wenn er denn einen Verlag als Unterstützung möchte. Allerdings obliegt es ganz allein beim Verlag, einen Autorenvertrag zu schließen. Короче говоря, каждое издательство издает то, что считает нужным издавать, и отказывается издавать то, что не хочет издавать. Самое главное, чтобы это у вас регулировал договор с автором, учитывая все права и особенности законодательства. Der Isfischer Verlag, der Verlagsgründer Samuel Fischer zeigt schon, es ist ein Verlag mit einem jüdischen Hintergrund, hat eine ganz lange und sehr ergreifende Migrationsgeschichte während des Zweiten Weltkriegs gehabt. Издательство S. Fischer, S. – это Самуэль Фишер, да, тот, кто его основал. Но по имени вы, наверное, уже можете себе представить, что это был человек еврейского происхождения. Это важная часть истории издательства. И, конечно, издательство была очень непростая судьба во время Второй мировой войны. Es ist vollkommen klar, dass in einem solchen Verlagshaus das historische Programm nie einen Titel veröffentlichen würde oder einen Autor zulassen würde, der anti-jüdisch schreibt, der den Holocaust leugnet oder was auch immer. Очевидно, такое издательство просто по собственной воле никогда не возьмет автора, который будет отрицать Холокост или писать иные тексты, которые, возможно, не очень хорошо высказываются по поводу евреев и всего того, что происходило с ними тогда. Dann haben wir eine weitere Besonderheit.
Sie auch hier in Russland gibt es auch unterschiedliche Mehrwertsteuersätze. In Deutschland haben die lebenswichtigen Dinge den erniedrigten Mehrwertsteuersatz von 7%. Еще одна особенность, мне кажется, в России это тоже работает. Ставка НДС может меняться в зависимости от того, какие группы товаров имеются в виду. И в Германии на так называемые жизненно важные группы товаров установлена льготная ставка НДС в размере 7%. Und zum Lebenswichtigen gehört glücklicherweise auch das Buch. И, к счастью, законодатель отнес книги к жизненно важным товарам. Also Lebensmittel und Getränke auch, klar. Туда же относится, естественно, еда, продукты питания, напитки. Was ich immer sehr reizend finde, auch Schnittblumen haben einen 7% Mehrwertsteuersatz. И что лично мне кажется особенно милым, в эту же категорию, согласно закону, попадают срезанные цветы. Тоже жизненно важная вещь, тоже 7% НДС. An der Absurdität wird gerade noch gearbeitet, denn die E-Books haben noch den hohen, den normalen Mehrwertsteuersatz von 19%. Однако закон бывает абсурден, на электронные книги ставка по-прежнему нормальная, 19%. Aber dieser Kampf wird gerade noch geführt und wird hoffentlich bald, vielleicht sogar noch in diesem Jahr, endlich gewonnen sein. Но эта борьба против абсурда в нашей жизни еще не закончена, и я очень рассчитываю, что она завершится нашей победой еще до конца года. Und dann gibt es eine weitere Erleichterung für die Buchbranche. Das ist die Versandart Büchersendung durch die deutsche Bundespost. Есть еще одна интересная история в Германии. У немецкой почты, у Deutsche Post, она компания государственная, в собственности государства, есть особый вид почтового отправления, книжная посылка или посылка с книгами. Wenn man Bücher versendet, kostet es ein paar Cent weniger, als wenn man etwas anderes verschickt. И тариф на этот вид отправления чуть-чуть ниже на пару центов, чем на обычные почтовые отправления, на обычные посылки с чем-то еще. Dafür lässt sich die Deutsche Post aber erfahrungsgemäß auch sehr viel mehr Zeit und somit ist der ganze Vorteil wieder aufgehoben. Но, правда, почта к таким посылкам относится, ну как бы это сказать, хуже, чем к остальным, они просто дольше доставляются, поэтому там, где вы выиграли по деньгам, вы, возможно, потеряли по срокам доставки. So, da ich meine Uhr aber noch gut versteckt habe, aber sehe hinten, das Buffet ist schon aufgebaut. Wenn Sie keine Fragen mehr hätten, glaube ich, wäre dann jetzt der Zeitpunkt für eine Pause. Я куда-то делал часы, поэтому я не очень понимаю, сколько времени, но я вижу, что сзади уже какую-то еду понесли, поэтому, наверное, настало время перерыва. У нас еще есть 5 минут. Пять минут. Вот это да. Ja, dann würde ich jetzt also nochmal offensiv fragen, ob es Fragen gibt. Раз есть 5 минут, тогда я вас спрошу, так сказать, проактивно. Есть ли у вас вопросы? Да, это вопрос давайте, может быть, мы посвятим это время вопросам, чтобы не переходить на следующую тему, да, это будет логично. Ну, у меня первый вопрос по поводу вот этих книжных посылок на почту. Скажите, насколько действительно этот тариф льготный, насколько стоимость этой посылки отличается от других почтовых отправлений? Das sind keine 20%, 20% in etwa. Ну, давайте я скажу 20% приблизительно, может быть, чуть-чуть поменьше. И по поводу ставки НДС на электронные книги, вы сказали, что велика вероятность на то, что будет понижена эта ставка. Это действительно можно ожидать уже до конца этого года? Кто и как лоббируется это? Also der Kampf ist natürlich, es gibt, und da kommen wir jetzt gleich dazu, als nächstes vom Börsenverein des deutschen Buchhandels geführt, vom Dachverband über der Branchenmitglieder. Значит, на нашей стране воюет вот то самое биржевое объединение германской книжной торговли. Я про него после перерыва расскажу, это довольно важная история для отрасли. Der Börsenverein des deutschen Buchhandels, der Dachverband, hat eine, als eine seiner stärksten Funktionen, ist natürlich die rechtliche Vertretung der gesamten Branche. Помимо всех других полезных вещей, которые эти люди делают, они еще юридически представляют интерес абсолютно всех представителей книжной индустрии. Eben auch die Vertretung gegenüber der Politik. Und deswegen ging es vom Börsenverein aus, die Klage dafür zu führen, dass die E-Books mit dem ermäßigten Mehrwertsteuersatz auch bedingt werden. Es ist eine Klage vor Gericht. Das war angedroht.
Ну и, соответственно, здесь, конечно, они тоже не смогли остаться в стране, они в политике, как лоббисты представляют наши интересы, они пригрозили просто обратиться с иском в суд против такого несправедливого закона, скажем так, или точнее этой части закона. Das Problem an der Sache war, wie ich es verstanden habe, dass die Europäische Union unterschiedliche Regelungen für die E-Book-Besteuerung hat, überhaupt unterschiedliche Regelungen für die Besteuerung. Das heißt also, so ein einzelnes Mitgliedsland kann nicht ohne weiteres Steuersätze verändern, die andere EU-Mitglieder nicht verändern. Насколько я поняла, там проблема с правом Европейского Союза. Германия – член ЕС. В ЕС есть свое право по налоговым ставкам, по ставкам НДС, и Германия, даже если захочет, не может просто так взять и в одностороннем порядке поменять ставку налога на определенные виды товаров, когда этого не готовы делать все остальные страны, члены Европейского Союза. Поэтому процесс оказался сложнее. Ну, значит ли это, что до конца года этот вопрос будет решен не только для Германии, но и для всех стран Евросоюза? So wie ich es verstanden habe, bezieht sich die Reduktion von 19 auf 7% nur für den deutschen Markt. Es wäre dann also, die Genehmigung seitens der EU würde erfolgen für den deutschen Markt. Насколько я понимаю, нет. ЕС просто выдаст Германии какое-то особое разрешение на территории ФРГ и только применительно к ФРГ эту ставку снизить с 19 до 7 на электронные книги. Also 7 und 19 sind ja auch nur deutsche Zahlen. Die unterschiedlichen Mitglieder der EU haben ja auch ganz unterschiedliche Mehrwertsteuersätze. Уточню, ставки на самом деле в каждой стране свои. То есть 7 и 19 – это цифры только для Германии. В других странах ставки НДС на книги, очевидно, будут другими. Aber der Irrwitz an der ganzen Sache bestand ja darin, dass ein geschriebenes Wort, wenn man es mit Batterie lesen muss oder mit Akku lesen durfte, mehr gekostet hat als ein geschriebenes Wort, das auf Papier gedruckt wurde. Das war der Irrsinn. Просто абсурд ситуации в том, что написанное слово стоит дороже на экране с батарейкой, чем на бумаге краской. Vor allen Dingen hat es ja, und das hat die Verlage über Jahre hinweg ja auch irgendwie sehr umgetrieben, diese Doppelpacks zwischen elektronischem Buch und gedrucktem Buch unmöglich gemacht. Anfangs gab es Verlage, die haben in ihre gedruckten Bücher einen Code reingenommen, man konnte das E-Book runterladen und hatte beides. Das ist natürlich durch die unterschiedlichen Mehrwertsteuersätze das gleiche Buch, ja, man konnte dann auf allen weiterlesen, ist natürlich durch diese unterschiedlichen Mehrwertsteuersätze unmöglich gemacht worden, weil dann jeder Buchhändler musste zwei Bücher abrechnen und also buchhalterisch so wahnsinnig. Вот эта история с разными ставками, она фактически лишила издательств возможности продавать комплект из бумажной и электронной книги. Раньше люди просто, издательство, вернее, наклеечку с кодом в книжку вкладывали или вклеивали, в интернет зашли, код ввели и бесплатно скачали ту же самую книгу в электронном виде, чтобы не таскать там тяжеленный том и читать где угодно. Ставки-то разные, поэтому приходится учитывать, как будто вы продали не набор, а две книги или два отдельных товара. В итоге все поняли, что это дико сложно, и никто не стал этого делать, и сейчас этого нет. А могло бы быть. Еще вопросы. Вот у меня, может быть, по предыдущему слайду, где говорилось о том, что немецкий книжный рынок не имеет государственной поддержки. А скажите, что касается комплектования библиотек, государство здесь оказывает поддержку на выделяются ли средства на комплектование библиотечных фондов? Das sind in Deutschland die Länder. Это есть. Это бюджеты субъектов федерации, не федерального уровня. Also es gibt natürlich die Deutsche Nationalbibliothek, aber das ist eine Bibliothek, die sich kostenfrei speist aus den Publikationen der Verlage. Da gibt es die Pflichtabgaben. Конечно, есть аналог РГБ или Национальной библиотеки в Петербурге. Это немецкая национальная библиотека в Лейпциге и Франкфурте. Но они книги получают бесплатно по закону об обязательном экземпляре. Им как бы на это субвенции из бюджета не нужны. Und andere Bibliotheken sind je nach Ausrichtung Länder- oder Kommunalsache. Остальные библиотеки финансируются либо из бюджета субъекта федерации, либо из бюджета муниципалитета. Wobei natürlich, das muss man sagen, letztlich jedes Geld auch irgendwo von oben kommt. Ne? Хотя надо понимать, что существует механизм бюджетного трансфера между разными субъектами. Есть субъекты донора, субъекты реципиента, как и в России то же самое. Так что в итоге эти деньги, если совсем далеко проследить их путь, приходят с какого-то совсем верхнего уровня, там от федерации, например. Aber ansonsten gibt es keine Fördergelder für Verlage. А есть ли понимание об этих бюджетах, то есть, скажем, какой-то средний бюджет по комплектованию библиотечных фондов на год? В чем он выражается? Das ist eine Frage, die ist unendlich schwer zu beantworten, weil sie nach der Größe der Bibliothek natürlich bemessen ist. На этот вопрос очень трудно ответить, потому что, конечно, сумма субсидий зависит от размера библиотеки.
Wir haben ja ein sehr weites Bibliotheksnetz in Deutschland. Das heißt also, bis runter in kleine Ortschaften gibt es kommunale Bibliotheken. В Германии очень большая и разветвленная библиотечная сеть. Библиотеки есть в самых отдаленных местах, в самых маленьких деревеньках, коммунах, муниципалитетах. Und je nach dem Bestand auch, den solche Bibliotheken haben, richtet sich selbstverständlich auch der Einkaufsetat nach der Größe aus. Ну и в зависимости от их величины и величины их текущего фонда рассчитывается субсидия на закупку, на пополнение, вернее, этих фондов. Das ist eine sehr interessante Frage, mit der ich mich ehrlich gesagt noch nie beschäftigt habe, weil die für Verlage so irrelevant ist. Es sind so wenige Bücher, die an Bibliotheken gegeben werden und ein paar hundert Exemplare vielleicht, die, ne? Damit verdient man so wenig Geld. Вообще, это интересный вопрос. Я, откровенно говоря, об этом никогда не задумывался, потому что для издательства это цифры, которые можно пренебречь. Мы библиотекам же очень мало книг поставляем. Это 100-200 копий, наверное, максимум. И это настолько нерелевантно, что я никогда специально не задумывался о том, а сколько у них вообще денег на это есть. Also was auf jeden Fall gilt, die Bibliotheken sind zum Teil auch in Bibliotheksverbände zusammengeschlossen und synchronisieren dadurch auch den Einkauf von Büchern. Наверное, нужно сказать еще, что есть библиотечные сети или библиотечные объединения, которые среди себя могут как-то, в общем, синхронизировать, кто что покупает, и они покупают это централизованно сразу для всей этой подсети или для всего объединения библиотечного, например. Also der Austausch zwischen den einzelnen Bibliotheken in Deutschland ist auch ein sehr reger. Also das ist der Begriff der Fernleihe. Wenn meine Bibliothek etwas nicht hat, wird es innerhalb kürzester Zeit von irgendwo anders in Deutschland her geschafft. В Германии очень сильно и очень хорошо развит библиотечный обмен. Если я прихожу в свою районную библиотеку, там книжки нет, они моментально заказывают ее из другой библиотеки, где она есть, и через пару дней я в своей же библиотеке ее забираю. Und das ist natürlich gerade im wissenschaftlichen Bereich ist es hochinteressant, wo die einzelnen Bücher ja einen sehr hohen Ladenpreis haben und die Etats dann schnell erschöpft wären. Ne? Also gerade da gilt die Fernleihe als Mittel der Wahl. Это особенно интересно для научно-технической литературы, где книги стоят очень дорого, даже для библиотек. Научная книжка одна стоит действительно много денег, и как раз там библиотечный обмен – это отличное средство, которое помогает обеспечить как можно более широкий доступ к такой специализированной дорогой литературе. Но если вы говорите о том, что всего 100-200 копий идет в библиотеке, да, от одной книги, то, конечно, это очень небольшая цифра. А в среднем тогда вот еще вопрос, какой средний тираж на одно наименование книги в Германии? Von welcher Art Buch sprechen wir? А мы про какой жанр с вами сейчас говорим? Ну вот мы в России, когда мы говорим о среднем тираже, да, в России сейчас средний тираж 3400 экземпляров. Это средний тираж по всем сегментам рынка. Вот такой же вопрос, какой в Германии средний тираж по всем сегментам? Есть ли данные? Marktübergreifend habe ich gar keine Zahl. По всем книгам, по всем жанрам нет. Weil das dermaßen weit auseinander geht. Эта цифра немножко лишена смысла, потому что колебания колоссальные. Ich habe neulich mit einem Kollegen gesprochen, der war früher mal Geschäftsführer bei Fischer und arbeitet jetzt in einem Fachverlag. Вот с коллегой как раз недавно общались. Он раньше был коммерческим директором в S. Fischer, сейчас работает в специализированном как раз издательстве, которое вот такую техническую литературу делает. Der sagte, bei Ihnen rentieren sich Auflagen zwischen 800 und 1000 Bücher schon. Es ist ein juristischer Fachverlag. Они издают юридическую литературу. И он сказал, что для них книга окупается уже от тиража 800-1000 экземпляров. Wenn ich in einem Publikumsverlag an ein Taschenbuch denke, wenn ich da nicht mindestens 15-20.000 Taschenbücher sicher kalkulieren kann, brauche ich gar nicht dran zu denken, das Buch einzukaufen. Это право, это юристы. А теперь книжка в мягкой обложке очень популярный какой-нибудь роман. Если вы там минимум 15.000 копий не заложите, можете даже не начинать. Weil in dieser Größenordnung, unabhängig vom Autorenhonorar, was ich bezahlen muss, allein schon die Produktions- und Auslieferungskosten pro Buch so hoch werden, dass sich das Ganze nicht mehr lohnt. Просто я даже сейчас не о гонораре автора говорю во втором случае. Там будут расходы на производство, на печати, на доставку, на дистрибуцию настолько большие, на маркетинг, видимо, если он есть, что ниже 15.000 это не окупится просто экономически. Я узурпировала микрофон. Может быть, у нас у коллег в зале вопросы? Пожалуйста, Олег Васильевич. Продолжу немножко вас мучить вопрос о взаимоотношении издательств и библиотек.
Может ли издать библиотека в Германии, любая, неважно какого она уровня, закупать книги непосредственно у производителя, у издателя? Das kann die Bibliothek machen. Ja, вполне, ja, конечно. Эта процедура в чем заключается? Просто договор купли-продажи или он усложнен? Das ist gar nicht schwierig. Es ist einfach eine Bestellung, die dann bedient wird, wie auch eine Bestellung eines Buchhändlers bedient wird. Вообще ничего сложного нет. Это самый обычный заказ на книги, который направляется библиотекой в издательстве, и издательство этот заказ отрабатывает как любой другой заказ на книги, и все. Понятно. То есть это обычный выбор издательства, библиотека любой земли может заказать у любого германского издательства. Das kann sie tun. Ja, абсолютно, ja. Да, никаких ограничений ja. Нет. Из любого места в стране любые книги, которые сочтет нужным. Понятно. Ну, для нас это... Особого значения имеет вопрос. И вот в дополнение о среднем тираже, вопрос, который коллега моя задала, Светлана Зорина, на художественную и детскую литературу, ну, скажем, детскую фикшн, средний тираж какой? Es hängt ganz stark ab von jedem einzelnen Verlag, von der Kalkulation, von dem Titel, von der Ausstattung des Titels. Wird es ein Bilderbuch sein? Wird es ein einfaches schwarz-weiß gedrucktes Buch sein? Aber grundsätzlich kann man sagen, von den Herstellkosten her, wenn Sie ein Hardcover nicht mindestens 3.000, 5.000 Mal im populären Bereich ansetzen können und ein Taschenbuch, wie gesagt, ein Vielfaches dessen, wird sich der Aufwand nicht lohnen. Ну, смотрите, тут тоже трудно, конечно, так сразу сказать, потому что книжки даже здесь, в этом сегменте, который вы довольно узко назвали, бывают разные. С картинками без, черно-белая печать, цветная печать, какие иллюстрации, какая обложка. Ну, давайте так, если мы говорим про твердую обложку, где-то минимум 3-5 тысяч, меньше, скорее всего, не окупится. Если это более дешевое карманное издание в мягком переплете, то это в разы больше будет, как я уже сказала. Was nicht heißt, dass man es nicht trotzdem macht, das ist ja nicht die Frage, denn da haben wir jetzt wieder diese Ambivalenz zwischen Kultur, kulturellem Anspruch und Wirtschaftlichkeit. Но смотрите, это не должно значить, что такого вообще не бывает. Все, посчитали, тираж меньше, не окупается, забываем. Помните амбивалентность? Книга – объект культуры и товар, на котором мы зарабатываем деньги. Вторая сторона все еще есть. Es werden selbstverständlich für deutschen Verlage auch Bücher gedruckt, von denen man ganz genau weiß, da wird im Endeffekt ein dickes Minus vor der Zahl stehen. Разумеется, немецкие издательства регулярно издают книги, про которые не с самого начала знают, что это будет для них колоссальный убыток. Aber dann ist es eine verlegerische Entscheidung und braucht noch einen anderen Impetus. Dann kann man nicht sagen, damit verdiene ich Geld, sondern dann muss es ein Buch sein, was unabdingbar ist für das Verlagsprofil oder was einen ganz besonderen Autor zum Leben wieder erweckt und nicht verstimmen lässt. Also es muss dann einfach einen wirklichen anderen, zweiten, dringenden Grund geben. Но это издательское решение, значит, есть некие другие нефинансовые причины, почему эта книга должна выйти обязательно. Либо она прекрасно вписывается в профиль издательства. Какой-то забытый автор, которого обязательно нужно возродить и вновь показать публике, чтобы все-таки о нем не забыли совсем. Или что-то еще, что важно с точки зрения культурной, а не с точки зрения денег. То есть эти решения принимаются регулярно еще и по этим причинам. Sie müssen bedenken, in Deutschland hat zumindest eine ganz furchtbare Berufsgruppe Einzug in die Verlage gehalten, die Controller. Compliance und solche Sachen. Но сейчас появился новый такой профессиональный цех, появился, который, к сожалению, в издательствах, видимо, укрепился надолго. Это специалисты отдела контролинга, ну, аудиторы, проще говоря. Das heißt, wenn man im Lektorat arbeitet und sich für ein Projekt, ein Buch, eine Autorin, einen Autor einsetzt, wird die erste Frage sein, rechnet sich das Projekt? Конечно, все еще спрашивают про деньги. Вот вы, когда как редактор открыли книгу какую-то, вам ее обязательно хочется издать, вы ее на конференции в издательстве представляете, вас, скорее всего, вначале спросят, так, а проект окупится? Und wenn ich zugeben muss, es rechnet sich nicht, dann wird die zweite Frage natürlich sein, warum setzt du dich dann trotzdem für das Buch ein? Если я вынужден сказать, что, скорее всего, нет, второй вопрос будет, а зачем тогда? Und das ist dann halt eben oft die Antwort, es ist ein Buch, was dem Renommee des Verlages dienlich ist, im höchsten Maße dienlich ist. И чаще всего на этот вопрос слышишь ответ, это книга, которая, безусловно, пойдет на пользу репутации издательства. И издательство, она пойдет, будет полезна в целом в программе. Oder es ist Autorenpflege. Или это просто часть вашего длинного совместного пути с автором.
S. Fischer hat in seinem literarischen Programm zum Beispiel eine unendlich stattliche Anzahl von Nobelpreisträgern. Ну вот, например, в издательстве S. Fischer в той программе, где литература художественная издается, есть огромное количество нобелевских лауреатов. Мы их очень много издаем. Manchmal hat man Glück und diese Nobelpreisträger sind Bestseller oder werden zu Bestsellern. Иногда их книги действительно становятся бестселлерами после Нобелевской премии. Manchmal heißen die aber auch Gao Qingyang. Но иногда их зовут Гао Чиньян, например, таких лауреатов Нобелевской премии, да? Sie nicken, Sie kennen ihn. Вот кто-то кивает, кому-то имя это знакомо, но кивают не все. Wenn wir ehrlich sind, die wenigsten von uns ja werden ihn kennen und leider Gottes sind auch so seine Auflagenzahlen. Давайте честно признаемся себе в том, что ну далеко не всем нам этот автор известен. Тираж это безусловно будет отражать. Da ist dann das erste große Buch, was man mit oder von ihm macht, in dem Moment, in dem der Nobelpreis verkündet wird, natürlich noch etwas, was einen gewissen Auflage erreicht und einen gewissen Umsatz schafft. Im Falle von Gao Qingyang ist diesem Roman, der 10.000 Exemplare verkauft hat, ein Erzählungsband gefolgt und der hat einen Bruchteil dessen, der ist, glaube ich, bei 1.500 Exemplaren stehen geblieben. Ну, бывает так, конечно, что когда в Стокгольме объявляют лауреатов Нобелевской премии по литературе, на это можно быстро сделать хороший тираж этой книги, этого писателя, за которую дали Нобелевку. В случае с Гао Чиньян 10 тысяч экземпляров, безусловно, продать удалось, вот той самой книги. Потом мы решили издать сборник рассказов того же автора. Ну и, конечно, успеха такого не получилось совсем. Кажется, 1500 было, и на этом все кончилось. Und Sie können sich vorstellen, dass so ein Erzählungsband aus dem Chinesischen, wo auch noch Übersetzungskosten draufkommen, die nicht sehr gering sind, und wo ein schönes Hardcover-Buch produziert wird, dass das natürlich kein wirtschaftliches Unternehmen mehr sein kann. Ну, вы понимаете, что 1500 экземпляров, книга на китайском, надо перевести с китайского, это дорого, твердая обложка, качественное издание, то есть экономических шансов у вас почти с самого начала никаких. Можно еще такой вопрос? Карен, скажите, пожалуйста, вот издательства и книжные магазины какому ведомству, какому министерству принадлежат в Германии? А вы не могли бы пояснить вопрос, в смысле, какое министерство за них отвечает? Ну, отвечает как? В России, например, мы принадлежим к Федеральному агентству по печати. И, ну да, скажем так, курируют и к Министерству связи. Во Франции Министерство культуры, а в Германии? Нас как бы никто не опекает издательство, нет такого, чтобы вот был какой-то орган. Понимаете, в Германии, я тут уже от себя поясню, не существует федерального министерства культуры. Министерства культуры могут быть на уровне субъектов федерации, но на федеральном уровне их нет. Культура – это дело субъектов. Есть федеральное уполномоченное правительство Германии по вопросам культуры, но это не совсем министерство. Genau. Ja, also Verlage sind Wirtschaftsunternehmen und werden alleine laufen gelassen. Издательство – это бизнес, это коммерческое предприятие, ООО, например, или АО, не знаю, как они там зовутся все, и это бизнес, который работает точно так же, как любое другое предприятие, чем бы оно ни занималось, совершенно самостоятельно. Was nicht heißen muss, dass es nicht auch mal eine Unterstützungsleistung gibt, als vor Jahren der Surkamp Verlag beschlossen hat, von Frankfurt nach Berlin zu ziehen, war es vollkommen klar, dass der Senat der Stadt Berlin deutlich ein Sponsoring vorgenommen hat und für die ersten Jahre ein Haus zur Verfügung gestellt hat. Но это не означает, что издательства не могут получить какие-то деньги от государства в той или иной форме. Например, издательство Surkamp, очень известное старое немецкое издательство с большими традициями, в какой-то момент приняло решение переехать из Франкфурта в Берлин. И бюджет федеральной земли Берлин принял решение этот процесс поддержать. Они помогли им с переездом. В первые годы они получили от города бесплатно помещение, за которое они платили аренду, потому что для Берлина это важный объект культуры. Surkamp – это имя. Aber das lief mehr unter dem Stichwort Wirtschaftsförderung seitens einer Stadt, genauso wie manche Städte und Kommunen auch versuchen, ich weiß nicht, ein Transportunternehmen oder ein Chemieunternehmen anzusiedeln, allein um dann entweder die entsprechenden Steuereinnahmen zu haben oder um etwas für sein kulturelles Auftreten zu tun. Но это проходило по самой обычной статье поддержки бизнеса со стороны городских властей. Точно так же другие города поддерживают химические предприятия, я не знаю, склады, логистику, какую-нибудь розницу большую, чтобы они к ним приехали, рассчитывая потом на то, что налоговые поступления осядут в их муниципальном бюджете. Вот, собственно, и все.
Das sieht man auch daran, als dann Suhrkamp entschieden hat, von Frankfurt wegzugehen, kam dann ein Schreiben des Oberbürgermeisters der Stadt Frankfurt an den Fischer Verlag, der ja in Frankfurt auch ist und nicht weggehen wollte. Und das Büro des Oberbürgermeisters hat sich versichert, dass Fischer auch nicht gehen möchte. Ne? Also die Sorge war da, aber es hat nicht bedeutet, dass es irgendeine Erleichterung dann gegeben hätte. Или продолжая историю с Зуркампом, который из Франкфурта в Берлин переместились, издательство «Эсфишер» тоже находится во Франкфурте. И когда власти Франкфурта, мэр города, узнал, что Зуркамп их покидает, нам из его канцелярии пришло письмо, в котором они хотели спросить о наших намерениях, а мы вот не собираемся ли тоже за ними последовать. Мы сказали, что нет, мы остаемся, но за этим никаких денег от города не последовало. Не то, чтобы они потом сказали, если вы останетесь, мы вам как-то там будем помогать. Verlage sind jetzt nicht so die großen Steuerbringer, also andere Unternehmen oder IT-Firmen wären da wesentlich gewinnbringender oder halt eben die Bundesbank, die EZB in Frankfurt, dadurch kommt das Geld rein. Verlage sind auch wieder der kulturelle Seite, die kulturelle Seite bringen Städten ein Renommee. Man spricht ja auch nicht zuletzt von den großen Verlagsorten wie Berlin, München. Надо понимать, что издательство для городского бюджета не самый большой, далеко не самый большой источник налоговых поступлений. Во Франкфурте есть гораздо более интересные вещи. Там находится немецкий федеральный банк, Бундесбанк, Европейский центробанк. От них в бюджет поступает в разы больше денег, чем от издательства. Но издательство приносит с собой культуру, некую культурное реноме города. Это тоже часть городской репутации. Есть в Германии крупные книжные центры. Это Берлин, это Мюнхен. Вот то же самое. Спасибо большое, Карин. Я думаю, что мы, наверное, если есть еще вопросы, все-таки продолжим после обеда, после перерыва. А сейчас я хочу поблагодарить Карин, поблагодарить Михаила и предложить вам немножко перекусить. У нас сейчас кофе-брейк до 15 часов. Пожалуйста, вы все накрыто. Спасибо.